лицензия, а на текущий момент мы подали несколько заявлений в РАР федеральный, и у нас несколько лицензий, скорее всего, будет отозвано, если нас федеральные органы власти поддержат. В следующий раз вы уже не сможете на нее подать до окончания действия текущей лицензии. Например, если она у вас выдана была до 2024 года, то только в 2024 году вы сможете заново на нее подать. То есть здесь внимание лицензиатов. То есть у вас более жесткие сейчас к вам предъявляются требования, и мы, конечно, хотим, чтобы вы их максимально тоже соблюдали. Лже-кафе и те магазины, которые не продают крепкий алкоголь, лицензию в Минпреде не получают. Они работают самостоятельно. Вот как раз в Гагаринском округе у нас очень много магазинчиков, которые не лицензиаты, лицензии они у нас не получают, они торгуют пивом, либо являются лже-кафе. То есть им для этого разрешения органов власти не требуется. Частично их действительно благодаря этим дополнительным ограничениям удастся сократить, но частично, не полностью. Это тоже нужно понимать, потому что достаточно мягкие меры на самом деле город сейчас предлагает. Я хотела бы передать слово своему коллеге Максиму Михайловичу Прокопьеву, заместителю министра, который непосредственно курирует данное направление. И я думаю, что немного дополнит, потому что, в принципе, Евгений Николаевич очень подробно остановился на стат данных, которые мы предоставили в город. Поэтому я попрошу Максима Михайловича в регламент уложиться. Пожалуйста. Да, добрый день. Спасибо, Ирина Сергеевна, уважаемые коллеги, уважаемые участники сегодняшней дискуссионной площадки. Мне бы хотелось остановиться на 3 основных блоках. Не буду повторяться. Первый блок у меня касается в части регулированной деятельности. Здесь вот Евгений Николаевич очень четко рассказал, это действительно 3 нормативно-правовых акта, если речь идет про город Якутск. Здесь я акцентирую внимание, что помимо федерального закона, закона Республики Саха-Якутия о дополнительных ограничениях, мы опираемся как лицензирующий орган на акты муниципально-правовых органов местного самоуправления, которые определяют перечень организаций и объектов прилегающих территорий. Немножко к истории. Здесь в 2011 году вы знаете, что внесены изменения в статью 16 171 федерального закона. И в 2013 году субъекты Российской Федерации были наделены правами дополнительно ограничивать в части времени, условий, мест и розничной продажи алкогольной продукции, а также устанавливать возможность к лицензиатам или требований по минимальному размеру уставного капитала. Вот во исполнение данного федерального закона с 2013 года у нас в республике принят наш республиканский закон. Основные 2 направления, которых хотелось акцентировать внимание, это запрет на продажу алкогольной продукции с 20 часов до 14 часов следующего дня и требования к уставному капиталу лицензиата, это в объеме 1 миллион рублей. То есть мы пошли по верхней планке, которую дает федеральный закон. Отмечу, что данная норма есть только в 7 субъектах Российской Федерации. У каждого субъекта, конечно же, совершенно разные условия и региональное законодательство в данной сфере. Вот для примера мы говорим то, что вот у наших соседей, например, у Хабаровского края уставный капитал, требования к этому не менее 50 тысяч. Близкой по численности по населению региону, это Ивановская область, уставный капитал составляет 150 тысяч рублей. Для примера, для Татарстана минимальный размер уставного капитала составляет 300 тысяч рублей. Понятно, что показатели у каждого субъекта разные, но тут хочу отметить, что у данных перечисленных субъектов Российской Федерации условия по показателям уровня качества жизни населения и по рейтингу приверженности здорового населения к здоровому образу жизни значительно выше, чем у нас у данных субъектов. В 2015 году также были дополнительно внесены изменения в наше региональное законодательство в части это продажа алкоголя только в специализированных стационарных магазинах и запрет на розничную продажу в многоквартирных жилых домах, именно розничную продажу, помимо общепита.
Соответственно, здесь у нас в федеральном законе 171 устанавливается, что лицензируемый вид деятельности по розничной продаже может осуществляться только в стационарных торговых объектах. И определение стационарного торгового объекта дается только в 381 федеральном законе, регулирующем торговую деятельность в Российской Федерации. И в то время как понятие «специализированный магазин» упоминается только в ГОСТе от 2013 года, в ГОСТе торговли, которая носит, как мы знаем, рекомендательный характер. Да? То есть если вот на слайде мы видим, раньше до 2015 года в магазинах продуктовых алкогольная продукция соседствовала с продуктами питания, то после 2015 года у нас появились так называемые специализированные магазины, ну, проще говоря, алкомаркеты. В результате действия вот с 2015 года у нас количество торговых объектов резко в 2016 году снизилось, порядка на 24%, и в целом закрылось более 250 магазинов. Но данные ограничения кардинально изменили состав участников алкогольного рынка. Данная мера создала условия для развития крупных сетей, которые вот представлены вот на нашем слайде, вот в частности выделено город Якутск, так и в целом Республика Саха-Якутия. Это основные компании, у которых имеется количество выданных лицензий на объекты, на продажу объектов алкогольной продукции. Увеличение сети крупных лицензиатов и появление специализированных автомаркетов привело к увеличению наружной рекламы, яркой, такой красочной и доступной для всех возрастов. Особенно для граждан, ну, несовершеннолетних граждан, для наших детей, да, которые воспринимают мир в ярких красках, и что мы наблюдаем на примере, в частности, города Якутска. Таким образом, введя законом данные ограничения, пытаясь снизить доступность алкоголя в обычных магазинах, мы получили открытую пропаганду алкоголя и в виде вывесок данных алкомаркетов. Да. Несмотря на ограничение рекламы алкоголя в целом, согласно статье 21 Федерального закона о рекламе, рекламу любого алкоголя можно разместить там, где он продается в рознице. То есть рекламировать на вывесках алкомаркеты не запрещается. Вот, исходя из этого, ограничения, которые введены с 2015 года, по данным ЕГАИС, объемы продаж, именно продаж, не снизились, они остаются в целом на одном уровне. Да? В 2018 году вот, мы видим рост, в 2019, ну и в пандемийный год, ввиду там ряда ограничений, хоть и временных, мы видим снижение именно продаж по данным ЕГАИС. Основные выводы по первому блоку, это мы предлагаем, это то, что все те решения, которые приняты нашим законом республиканским, они не влияют на уровень продаж, а, соответственно, на потребление алкогольной продукции. Второе, это ограничение по уставному капиталу 1 миллион рублей, закрыли маленькие магазины и насытили рынок крупными лицензиатами. И третье – это рекламные вывески алкомаркетов не регулируются, к сожалению, федеральным законом. Ну, мы, исходя из этого, предлагаем два предложения. Это полностью пересмотреть наш республиканский закон о дополнительных мерах и через наше госсобрание Алтумен выйти с инициативой в Государственную Думу о внесении изменений в федеральный закон о рекламе в части стандартизации торговых вывесок. Второй блок, это касается проблемы вот круглосуточной работы общепитов. Здесь бы хочется отметить, что, ну, как уже говорилось, пиво и пивная продукция, сидр, повары, они не подлежат лицензированию, но в целом эти кафе открываются там, бесконтрольно и стихийно. Да? Мы видим эти численность объектов на слайде. Работа объектов общественного питания, а также пивных магазинов в большей степени можно отрегулировать, как вот Евгений Николаевич сказал, нормативно-правовыми актами, принимаемыми на уровне местного самоуправления муниципалитетов.
Соответственно, вот при увеличении расстояния, вот Елена Сергеевна тоже отметила, закроются объекты торговли, которые не имеют лицензии на розничную продажу алкогольной продукции, а новые объекты торговли в этих местах не смогут получить лицензию на розничную продажу. Второй вывод – это что на федеральном законодательстве отсутствует понятие классификации объектов общественного питания. К сожалению, 171 федеральный закон по алкоголю не классифицирует объекты общественного питания в виде ресторанов, кафе, либо баров. Соответственно, предлагаем вот тоже выработать инициативу в части определения понятие объект общественного питания. Мы бы его могли декомпозировать, соответственно, принимать решения как на республиканском, так и муниципальном уровне. Ну и третий блок, который мне бы хотелось сегодня отразить, это контрольно-надзорная деятельность, которая осуществляется нашим министерством в области государственного контроля по розничной продаже алкогольной продукции. Нарушение требований 171 федерального закона: физические лица, должностные лица, юрлица могут быть привлечены к ответственности в соответствии с Кодексом об административных правонарушениях Российской Федерации, да, отдельными статьями, ну, такими как нарушение регулируемых ценовых требований и за незаконную продажу физлицами либо индивидуальными предпринимателями. Да. С октября, вот на слайде представлено, 2015 года по 2018 год данный надзор велся управлением госалкоконтроля Республики Саха-Якутия. И вот в конце 2018 года данные полномочия были переданы Министерству предпринимательства. И с 2019 года мы активно начали работу. Например, в 2019 году активно проводилась работа по составлению протоколов по административной в части нарушения как лицензиатами, так и нелицензиатами данных требований. Но здесь хотелось бы отметить то, что сотрудники Министерства предпринимательства вправе составлять протокола об административных нарушениях только на действующие юридические лица, либо физлица, которые числятся у лицензиатов и объектов торговли. Да? Но при этом сотрудники Минпреда не имеют полномочий в части вынесения отдельных составления протоколов на физических лиц, так как здесь требуется полномочия по оперативно-розыскной деятельности. Такими полномочиями, как мы все знаем, наделены органы полиции. Ну и второй момент, который хочется отметить, это КоАП есть с 2018 года в связи с введением регуляторной гильотины. Есть статья, которая предполагает замену штрафа первично, если субъектом МСП это первичное нарушение, на предупреждение. Соответственно, штрафы в данном случае у нас в нашей административной практике, даже если составлены протокола, мы в конечном итоге 50% их выносились в виде предупреждения по решениям судов. Здесь вот мы предлагаем ряд предложений в целях повышения ответственности как индивидуальных предпринимателей, юрлиц в сфере оборота алкогольной продукции, да, выйти с инициативой по внесению изменений в отдельные статьи КоАПа в части увеличения размера штрафов кратно. Ну вот на слайде представлено, если сейчас это всего лишь 30 тысяч рублей для физлиц, да, мы предлагаем, чтобы до 300 тысяч это было увеличено. Так и по отдельным статьям тоже кратное увеличение, минимум в 2 раза по отдельным статьям. Ну, резюмируя в целом вышесказанное, хочу отметить, что наше министерство в рамках действующего законодательства работает на принятых федеральных нормативно-правовых актах, законах и законах Республики Саха-Якутия и опирается на нормативно-правовые акты муниципалитетов. Действующий закон Республики Саха-Якутия не приводит к желаемому результату по снижению уровня потребления алкогольной продукции и требует кардинального пересмотра. Необходимо, третье, это выйти с инициативой в Госдуму с предложениями по внесению изменений и дополнений в федеральные законы. В частности, это ограничение рекламы, как я уже говорил, определение понятия объекта общественного питания. Ну и, конечно же, ужесточение наказания по КоАП за нарушение закона о розничной продаже по отдельным статьям в сфере регулирования алкогольного рынка.
У меня все, спасибо. Спасибо большое, Максим Михайлович. Я сразу не буду без комментариев передаю слово Виктору Николаевичу Федорову, потому что мы немножко вышли за регламент. Виктор Николаевич Федоров, народный депутат, пожалуйста. Добрый день, уважаемые участники совещания. Ну, во-первых, сразу скажу, ни у кого из наших, все нормально, участников совещания нет желания устраивать проблемы добропорядочным гражданам, нет желания гнобить бизнес. В-третьих, пишут аффилированность. Ни у кого из наших присутствующих, я уверен, нет никакой аффилиации с торговлей, реализацией алкогольной продукции. Поэтому давайте с этой точки зрения рассуждать. Ну, на самом деле, нормативно-правовая база для этой работы это была создана в 2009 году, когда была принята концепция реализации государственной политики по снижению масштабов злоупотребления алкогольной продукции и профилактики алкоголизма в Российской Федерации. Подписано премьер-министром Путиным Владимиром Владимировичем 30 декабря 2009 года. Но, к сожалению, данная программа в 2020 году закончила свою деятельность, не достигнув результатов, и новой программы нет. В 2013 году, когда Эльтумен принимал свои законы об ограничении реализации алкогольной продукции, он базировался на этом документе. И основная задача его – это снижение потребления алкогольной продукции, и при этом мерами по реализации государственной политики по снижению масштаба злоупотребления алкогольной продукции был 21 пункт в этой государственной программе. Из них только один пункт, 12, снижение доступности алкогольной продукции путем ограничения ее розничной продажи по месту и времени. Я что хочу сказать? Но борьба с алкоголизмом – это не только ограничение. Это профилактика, это кампания по формированию здорового образа жизни, укрепление нравственности, широкий доступ к лечебно-профилактической работе, наркологии и так далее. То есть я хочу сказать в протоколе, давайте отметим все-таки, что нам в республике необходимо восстановить программу борьбы с этим пьянством, алкоголизмом. Это комплекс мер, а не только запретительные меры. Мы это должны понимать. Далее, 5 декабря 2013 года, прекрасно помню этот день, Эльтумен принял закон об установлении дополнительных ограничений времени, условий, мест розничной продажи алкогольной продукции. Прошло 8 лет, можно сделать свод-анализ, что достигли, что не достигли. Плюсы закона. Ну, есть некоторое снижение потребления алкогольной продукции, но это не... И оно было, помните, в 2013 году, а потом опять стало расти. То есть закон потерял свое влияние на то, чтобы снижалось потребление алкогольной продукции. Плюс практически недоступна реализация алкогольной продукции детьми. Ну, тут есть вот за счет того, что мы сделали специализацию. Появились населенные пункты, свободные от алкоголя. 3. Минусы. Произошло укрупнение участников рынка. Вы все слышали. По городу Якутску 255 лицензий принадлежит 6 номинантам. Они известны. И 9 лицензий у небольших предпринимателей. Все, рынок поделен. То, о чем говорил всегда Виталий Валерьевич. Укрупнили. Второе. Значительно выросло количество точек реализации алкогольной продукции. Вот статья Саргалана Афанасьевны Васильевой у нас было в Сахэ-Дадэ, да? В Гагаринском округе 42 точки продажи алкоголя. На расстоянии 300 метров находится 4-5 алкомаркетов. Ремикс, Алмаз, больше-меньше, не считая Можайского пассажа. Конечно, очень небольшой компактный округ, и это вызывает негатив среди жителей. Тоже этот тезис доказывать не надо, да? Недоработка закона или все же неверное толкование уполномоченным органам привело к тому, что реализация алкогольной продукции производится в неприспособленных помещениях складов, магазин Топка на Бестужева, гаражей Губина и других нежилых помещениях. При этом, это ошибка законодателя, запрещена реализация алкогольной продукции в многоквартирных домах, даже специально спроектированных торговых помещениях. Сегодня специально посмотрел, на 203-м квартале ни одного магазина алкогольного нет. Все многоквартирные дома, везде запрет. Значит, вывод, наверное, неправильный. Мы загоняем магазины в сараюшки и развалюшки. Ну и скорее надо использовать формулировку, что в помещениях многоквартирных домов я предложу формулировку, которую необходимо рассмотреть и продвигать в этом плане. Недоработка закона в части специализированный магазин. Ну, мы знаем, специализированный магазин более 80% объема товара в стоимостном выражении относится к одной ассортиментной группе товаров. Я предлагаю все-таки использовать термин в дальнейшем узкоспециализированный магазин, стационарный торговый объект, торгующий алкогольной продукцией без реализации других видов продукции.
четким. Алкогольный, все. Ну, плюс упаковка и пакет. А у нас вот это специализированный, сейчас появились у нас продукты питания, там, минеральная вода, молоко, кока-кола. Ребенок зайдет, вот что страшно. Я зашел за молоком. И прибежит ли за молоком? Это нужно привести в соответствие и двигать в части изменения закона об ограничении реализации алкогольной продукции. Выросло количество бутлегеров, реализующих алкогольную продукцию в неположенное время. После 20 часов специально интересовался водка, продажа водки, минимальная цена 500 рублей. Прибыль, конечно же, сверхприбыль, растет количество лжекафе и бутлегеров. Также, что было интересно отмечено, я беседовал с предпринимателями, в период пандемии было введено ограничение на 4 часа реализации алкогольной продукции. Объем реализации алкогольной продукции в том выражении даже несколько вырос, а не упал. То есть снижение времени реализации алкогольной продукции не влечет за собой снижение ее покупки и потребления. Вот такой вывод за 8 лет можно сделать, наверное, все-таки. Да? Выводы и предложения. С целью снижения рентабельности данных. Ну, почему работают большие магазины? Потому что мы классные условия создали. Ровно 6 часов рабочего времени, 7-дневная неделя, 42 часа. Один день раньше на час отпустил, в другой день на час раньше пришел, 40 часов, одна смена. Идеальные условия. Два продавца, один грузчик. Минимум затрат. Тут нужно поставить палку в колесо, значит. Пусть они работают до 22 часов, 8 часов. И у них появятся проблемы по сменам. И рентабельность упадет весьма значительно. То есть мое предложение продлить время работы магазинов до 22 часов. Ну, рассмотреть. Более четкое определение алкомаркета, как магазин, ну, то, что мы говорим, с узкой специализацией. Если это требуется, то определить в законе, что алкомаркет может располагаться только в нежилом торговом помещении, не в складе, не в магазине и так далее. По жилым многоквартирным домам. Не допускается розничная продажа алкогольной продукции в торговых объектах, расположенных в нежилых помещениях многоквартирных домов, а также встроенных, пристроенных, там такие слова, за исключением торговых объектов, расположенных в помещениях, по случаю для размещения торгового объекта, проектная документация объекта капитального строительства при его строительстве. Запрещено размещение алкомаркетов в помещениях, переведенных из жилых в нежилые. И нет торгового назначения. Где-то вот так надо поставить. Очень простой пример. В советское время 136-й квартал, где я являюсь депутатом, это Пояркова, Лермонтова, Петра Алексеева, Дзержинского. 2 магазина торговал алкоголем. Кто увлекается этим, знает, наверное. Помните, да? Было 2 магазина. Торговал, по-моему, на Рамдал и Поярков, да? Специализированные магазины, все нормально. Сейчас торгует тоже 2. Шанс в какой-то развалюхе. И в галерее около Найрамдала. Тоже в развалюхе. И что мы сделали? К чему мы привели? В принципе, магазин Поярков был же нормальный там торговый зал. Заходишь с левой стороны, нормальный винный магазин. Справа продовольственный. Все было нормально. А теперь, получается, он торговать не может, а во дворе у него, ближе к подъездам и детской площадке, какая-то развалюха может торговать. Это неправильно. Солнечный туман называется, да? Не знал. Да. Не знал. Сейчас, секундочку, я запутался немножко. Предложение города по общепиту, да. Поступило письмо, предложение от Евгения Николаевича в части изменения по розничной продаже алкогольной продукции в пунктах общественного питания, расположенных в квартирных домах, прилегающих территориях, площадь зала обслуживания не менее 20 метров, то есть предлагается 50 метров, да? 75 уже. Общая площадь не менее 50 метров, а для иных муниципальных образований не менее 20. Ну, это в сельских поселениях, да? Общепит, насколько я помню, 75 было озвучено. Так, Евгений Николаевич? 75. Да, ну Да. в письме у меня 50, да. Письмо было отправлено ранее, Виктор Николаевич. Мы потом пересмотрели эффект, который получаем. И надо останавливаться на 75. Ну, значит, так я вам скажу. У нас 2 возможности есть. Это розничная продажа продукции при оказании услуг общественного питания, расположенных в квартирных домах, то есть от 20 метров. Мы можем площадь больше устанавливать, 50, 75, 100, 150. Но кроме того, мы имеем провести полный запрет на розничную продажу алкогольной продукции на квартирных домах. И это, наверное, правильно. Мы запретили розницу продавать. Купил бутылку водки или купил булку хлеба, шум один и тот же, и мусор.
А если там, значит, берется на 75 квадратных метров шалман и начнет гулять с водкой, это будет совсем другой эффект для жителей. Вот тут такой тонкий момент, его надо подумать, я вот так накидал, да, проблематику, его надо обдумать. Вот и все. Я скажу уже дальше свои предложения. Кроме того, ну, в плане инициативы мы все время какие-то метры, какие-то ограничения. Ну вот давайте по метрам. Евгений Николаевич уже сказал, у нас есть постановление Якутской городской думы, да, от 13 года об утверждении границ, да. Ну, во-первых, вызывает у меня, во всяком случае, как вот предпринимателя вопрос это, почему должна входить стоматологическая клиника доктор Давыдов, стоматологическая клиника Diamond Clinic. То есть не боимся, если человек вырвал зубы и пойдет купить водку? Я не понимаю. Социальная. Хорошо, стоматологическая поликлиника, ПО зрения. А вот еще меня удивило, сейчас скажу. Канти, медицинский центр, это на 202-м, 14/4, знаете? Ну, массаж, маникюр. Че к чему? Да, хорошо. Дальше. Но все-таки постановление Якутской городской думы, уважаемая Саргаловна Афанасьевна, принято в 2013 году на основании постановления правительства Российской Федерации от 27 декабря 2012 года. Оно устарело, вышло новое постановление, и вам необходимо этот нормативно-правовой акт сначала обновить, а потом разбираться с метрами. 23 декабря 2020 года вышло новое постановление Российской Федерации. И там уже не так просто. Там вопрос ЮРВ возникает, и вопрос общественных слушаний возникает. Это надо, конечно, проработать. Ну и такая у меня инициатива есть, оказывается, мы проработали. На самом деле можно рассмотреть в плане обсуждения. В Российской Федерации такой инициативы еще нет, проверили. Это вопрос введения квотирования места реализации алкогольной продукции. Министерство предпринимательства, торговли и туризма Республики Саха-Якутия далее уполномоченный орган осуществляет квотирование мест розничной продажи алкогольной продукции в муниципальных образованиях с учетом требований федерального закона о регулировании производства этилового спирта, ну, с учетом мнения общественности, муниципалитета и администрации муниципального округа или района. Понимаете, да? Мы говорим, на 136-м квартале вот вам 2 магазина, БТ, больше не будет. Гагаринский округ, сколько вам собрали общественность? 4 магазина хватит? Хватит. А сейчас 42 точки. Ну, вы же должны определиться. Ну, вот такая идея. Но предварительный анализ показывает, что он не противоречит федеральному закону. С него можно все-таки, наверное, как-то обсудить и двигать дальше. Далее. Да, это я сказал уже. Ну, предлагаю все-таки, да, в конце, в июне-августе, половине сентября обсудить с общественностью в ваших организациях, в ваших общественных организациях, в Общественной палате города Якутска, республиканской, союзах предпринимателей, вот эти все предложения обобщить, еще раз собраться где-то числа 15-16 сентября, ну и выносить на Госсобрание УТМН и на Госдуму Российской Федерации те предложения, которые мы сформулируем. Спасибо. Спасибо большое, Виктор Николаевич. Это приятно слышать от народных депутатов ЛТУМН самокритику, в том числе собственно принятых законов, что они на текущий момент не работают. Это делает вам на самом деле честь, потому что, ну, действительно, когда мы об этом говорим, нас обвиняют там и в лоббизме, и в том, что мы там кого-то покрываем. На самом деле просто, ну, а смысл работать по тем законам, которые никакой пользы ни тем, ни другим не приносят. Правильно, абсолютно Виктор Николаевич все это отметил, и мы свои предложения в резолюцию внесем. Предложения Виктора Николаевича сейчас прямо в реальном времени фиксируются, тоже будут внесены. И забегая вперед, мы через неделю вот этим составом, как раз в котором мы находимся сейчас, и ЗОЖ, и ОГВ, и город, и бизнес, и народные депутаты, соберемся и подготовим ту резолюцию, которую мы сегодня с вами сформулируем. Сейчас я бы хотела слово передать Ирине Владимировне Котенко, заместителю председателя Координационного совета по предпринимательству при главе Республики Саха-Якутия. Ирина Владимировна, пожалуйста, мнение бизнеса. Здравствуйте, уважаемые коллеги, приглашенные. Я хочу сказать, что мы занимаемся этим вопросом с Виктором Николаевичем.
и общественностью с 24 сентября 2010 года, да, Виктор Николаевич? Было очень много организовано круглых столов, очень много обсуждений. Сначала по первому закону 2013 года по расстояниям, потом по второму закону, когда все-таки решили сделать специализированные магазины. И когда мы проводили оценку регулирующего воздействия, что давайте все-таки мы определимся, что такое специализированные магазины. В то время, в 2015 году мы потеряли 6 лет. И не было бы вот такой ситуации, которую допустили мы сейчас в 2021 году, когда у нас зашкаливает выдача лицензий. Именно по ФЗ 171. Все выданные они лицензии действительно согласно федерального законодательства. Но если бы в 2015 году прислушались бы к нам, эта общественность предложила, предпринимательская общественность, что давайте мы все-таки обратим внимание, что в 171 ФЗ нет четкого понятия места розничной продажи алкогольной продукции. Также это мы утверждали, и сейчас я настаиваю на этом, что нет, не зафиксировано это понятие ни в 381, ни в налоговом, ни в гражданском законодательстве. Не закреплено, что считать продажей товаров в розницу и что считать местом организации розничной торговли. Ну, что получили, то получили. Мы расписываемся собственным усилием. Неоднократно точно так же мы собирались на площадках межведомственной комиссии по нелегальному бизнесу, где точно так же ставили вопросы о том, что нелегальный бизнес у нас процветает. В основном у нас все принимаемые решения касаются только легального бизнеса. Я хочу напомнить, мы разговаривали с общественной палатой в прошлом году, когда рассматривали расстояние по общественному питанию. И уже тогда было выявлено 19 точек, которые абсолютно не подпадают ни под какие критерии законности. Сегодня мы разговаривали с председателем общественной палаты. Что было принято? Закрыли их или нет? Нет, они до сих пор работают. Почему? Кто заинтересован в том, чтобы они продолжали работать дальше? Они, кстати, в Гагаринском округе как продолжали работать, так и работают. Затем я все-таки неоднократно ставила вопрос, почему все-таки индекс алкоголизации или трезвости у нас даже по сравнению с Татарстаном намного выше, нежели чем там. Вот посмотрите, у них и плотность населения выше, и реализация намного выше, а индекс трезвости намного ниже. Почему это происходит? Ну, скорее всего, там принята другая абсолютно программа. И борются не с тем, что там надо увеличить расстояние или снизить там рабочее время или рабочее время перенести, а непосредственно работают с населением через общественные предприятия, через ЗОЖ предприятия, через спортивные организации, чья доступность намного выше. Кто был в Татарстане, знает, что доступность минимальная и цены намного ниже. Там есть чем заняться подросткам и взрослому населению, которые могут спокойно пойти покачаться, заниматься спортом, принять в каких-то массовых мероприятиях участие. Вопрос алкоголизации там не стоит, а у нас стоит остро. Затем мы ставили неоднократно вопрос о том, что, посмотрите, что мы хотели сократить, принимая эти законы, сократить преступность. Факт остается фактом. Мы сегодня посмотрели, преступность выросла. Да? То есть мы не добились ни одного индикатора того, что хотели бы добиться. Затем я все-таки хочу повториться. С 2016 года мы ставили вопрос о том, и причем многие предприниматели, которые владеют оптовыми лицензиями, они предлагали свою финансовую помощь. Если мне, в принципе, не изменяет память, Виктор Девицкий меня поддержит, что они сами предлагали закупить машину рентген, которая бы не пропускала контрафакт в Республику Саха-Якутия. У нас единственная дорога, в которую завозится весь товар, я не имею в виду в летнее время, но, по крайней мере, это машина рентген, которая стоила в то время 22 миллиона. И тем не менее МВД даже на это не покусилась. Льготное предложение очень хорошее, чтобы контрафакт не поступал. Машина до сих пор не куплена, и никаких нет механизированных передвижных таких механизмов. Затем мы точно так же предлагали и сейчас предлагаем. Пожалуйста, город, сделайте, предложите вариант помещений для контрафакта.
Сейчас почему не изымают ни виноводочную продукцию, ни пиво, хранить негде. И в конечном итоге оставляют на материальное хранение. Я, как член общественного совета прокуратуры при Республике Саха-Якутия, хочу сказать, что это действительно большая проблема. И пока не будет помещений, не будет активной работы с нелегальным бизнесом. Затем в городе у меня было, как в Сенькиеве, предложение, она, в принципе, его послушала, но нигде никак не отразилось. Разработать типовое положение по применению коэффициента использования земли. Применять повышающий коэффициент К2 при использовании под нецелевое коммерческое использование. У нас очень много таких участков. Ну, возьмите, сделайте земельный налог. Если он ИЖС платит там 3-4 тысячи, используешь под коммерческую недвижимость, ну заплати 150-200 тысяч, принеси городу радость, коль ты извлекаешь себе какие-то деньги. И уменьшающий коэффициент К2, если производство, например, оформлено, и оно действительно социальные какие-то есть предприятия, детские дома, престарелые дома, можно же все-таки снизить им земельный участок. Вот за счет вот этих прыгающих коэффициентов, может быть, стоит поэтому поработать. Ну и, конечно, разработать законодательные инициативы о внесении изменений в Кодекс Российской Федерации об административных правонарушениях в виде ужесточения наказания, увеличения размера в части 1 статьи 14.1, также за нарушение права потребителя на получение необходимой достоверной информации о реализуемом товаре. И вот посмотрите, у нас четко, медленно, но верно идет полноправный захват наших земель лицами из ближайших республик. И они вот очень целенаправленно, я хочу поблагодарить нашего мэра, который действительно, Евгений Николаевич, провел огромную работу, либо он довел до ума по магазину Best. Вот мы с ним бились с 2015 года. Мы знали, что там должны быть склады, мы знали, что там сделали. И они же получали лицензию. То есть магазин, ну, вообще использовал земли не под нецелевое использование. Еще, причем и торговал алкоголь. Вот обратите особое внимание. И мы сегодня обсуждали эту тему в группе WhatsApp Координационного совета при главе республики. В принципе, мы решили провести мониторинг общественных предприятий именно по незаконному, нелегальному бизнесу. Реестр обязательно дадим городу. И ФНС с Роспотребнадзором. У нас тоже есть большие претензии к нелегальному, незаконному бизнесу. Мы обратно возвращаемся к активной работе. И судокладчик у меня, председатель Ассоциации гостеприимства. Я думаю, она продолжит по общественному питанию. Спасибо. Сегодня пригласили на это обсуждение дискуссионной площадки, поскольку в любом случае любой вопрос, который мы обсуждаем, касается не только горожан, это касается и бизнес-сообщества, да, и мы все живем в одном городе. И, безусловно, общественное питание на сегодняшний день занимает одну из основных отраслей, которые приносит экономики города в качестве налогов, развивает инфраструктуру, но и также развиваем туризм. Если сегодня мы посмотрели на статистику общественного питания, хочу заметить, что ресторанов в городе на сегодняшний день порядка 89 единиц, 205 кафе, есть 119 баров, столовых и самая, которая проблемная часть, которая приносит проблему и горожанам, и в том числе нам, как бизнес-сообществу, это магазины, которые составляют вот из себя 110 единиц лже-кафе и лже-бары, где продается круглосуточно 20 объектов, продают круглосуточно пиво. Это не лицензиаты. Здесь совершенно верно министр подметила, что они не бесконтрольные, они открываются, когда хотят. И здесь основная проблема именно в том, что открываются магазины, не регулируются и создают проблему общественности. Мы, как ассоциация с 2015 года, пишем письма в то время и госалкоголь регулирования,
и писали в администрацию города о тех изменениях, которые нужно вносить. И на сегодняшний день мы согласны с теми вводимыми ограничениями, которые уменьшат количество этих лжекафе. Но при этом хочу отметить, что нельзя наобум косить и говорить, давайте сократим расстояние, да? То есть увеличим расстояние или увеличим площадь. Надо, безусловно, все соизмерять, поскольку на сегодняшний день лицензиаты, имеющие лицензии, рестораны действующие, и мы все прекрасно, как горожане, их знаем, ходим, такие как Тыгын-Дархан, река Озеро-Лес, взять Татохана, у них площади, вот если взять, к примеру, Татохана, 50 квадратов. И если мы сейчас увеличим на 75 квадратов, попадут лицензиаты под это сокращение. И мы знаем, что в каждом заведении работают сотрудники, и мы понимаем, что это люди, это семьи, все, которые здесь живут в городе. И не надо, значит, наобум вот брать. Я понимаю, что нужны кардинальные решения, да, нужны, но я предлагаю оставить площадь 50 квадратных метров. Касаемо расстояний, безусловно, требуется решение в увеличении расстояний, да, чтобы сократить. Но каждый раз при увеличении расстояний мы каждый раз думаем, а что будет с бизнесом, который действует сейчас? Предположим, хорошо, мы имеем лицензию, мы его можем бесконечно продлевать. Но в случае, если у нас предприниматель обанкротится, либо он продаст свою долю, либо продаст бизнес, он должен будет получать новую лицензию именно на этот ресторан, на этот объект. В случае введения ограничений, там более 100 метров, у нас попадут также многие предприниматели, которые работают и лицензиаты, и они очень сильно регулируются и контролируются. Поэтому мое предложение, безусловно, нужно увеличивать расстояние, но надо смотреть. Оно не должно быть по пешеходной линии. Пример: Тыгын-Дархан, река Озеро-Лес, рядом от школы искусств. У них, если мы введем 100 метров, они закроются при случае смены собственника, либо изменения каких-то условий, либо отзыва лицензии, как вот говорили ранее докладчики. Поэтому надо очень осторожно подходить к этому вопросу. Вот с точки зрения расстояний и как раз вот метода расчета. Поэтому также хотим отметить, что можно внести такое предложение в качестве запретить в многоквартирных жилых домах именно располагаться тем заведением, кафе, баром, ресторан, у кого выход на дворовую территорию. Это тоже можно предусмотреть, и регионы Российской Федерации такие методы тоже применили. Это тоже снизило продажу именно для тех жильцов, у которых вот создают проблемы. В принципе, вот я предлагаю, да, очень осторожно подойти к вопросу увеличения квадратных метров для общепита, потому что именно рестораны, на самом деле, мы создаем условия не просто продажи алкоголя, да, у нас и сервис, у нас и блюда продаются. В основном 30% занимает от общего оборота продажи алкоголя. И тем более, ну, самые дешевые, наверное, крепкие алкогольные напитки, они стоят 1200 рублей за бутылку. Это недоступность, это в любом случае недоступность к массам. И с этой точки зрения нужно посмотреть со всех сторон, послушать и бизнес, и общественность, да, конкретно замерить. Объектов у нас не так много в городе, и принять вот более такие оптимальные варианты для увеличения, ну, или изменений действующих законодательства. Я абсолютно согласна, что нужно увеличивать штрафы, да, вот то, что предложили Министерство предпринимательства в части вот КОАПа. Ну и, конечно же, готовы также дальше работать для сокращения и снижения нарушений, которые существуют у нас в городе Якутске в части нарушения федерального законодательства. Мы сами активно выезжали и актировали, мониторили все эти лжекафе. И основной фактор – это то, что действительно классификация пунктов общественного питания, она абсолютно размыта и не указана в законодательстве. А на это существует специальный ГОСТ, где четко регламентируется, что есть ресторан, что значит посадочные места в ресторане, что значит в барах зал обслуживания и что значит закусочная или же там магазин,
кулинарии. Это все четко в ГОСТе регламентировано. Если это все действительно скоррелировать с нашим федеральным законом, инициировать нашим депутатам, я думаю, что данные все требования будут урегулированы и будут соблюдены все интересы и граждан, и тех предпринимателей, которые работают в рамках федерального закона. У меня все. Спасибо большое, Татьяна Александровна. Мы как раз параллельно тут комментируем. Действительно, то, что мы предлагаем, как раз объект общественного питания определить четко в ГОСТе и, возможно, сослаться на этот год уже в нашем республиканском законе. Тем самым мы действительно бы сократили количество вот этих самых наливаек, потому что они не предоставляют из себя объект гостеприимства. Да, то есть это как, 2 столика, 2 стула и бар. Да, то есть мы бы сократили, если бы определили более четко. Вот это, наверное, наша задача совместная с депутатами ЛТМ на самое ближайшее время. Сейчас я бы хотела передать слово председателю Якутского республиканского отделения Общероссийской общественной организации поддержки президентских инициатив в области здоровья и сбережения нации «Общее дело» Елене Карловне Колесниковой. Елена Карловна, пожалуйста, запустите презентацию. Добрый день, дорогие друзья. Я очень благодарю организаторов за приглашение на эту площадку, потому что наверняка они услышат много критики в свою сторону, хотя мы с Министерством предпринимательства уже пожали руки, договорились о том, что мы будем совместно взаимодействовать в этом направлении. Но, как говорится, поговорили, что и будет место и критики. Что я хочу сказать, да, тут некоторый выпад в сторону предпринимателей, но у нас по закону предприниматели, основная их цель – это получение прибыли. И, естественно, они ее получают путем того, что они увеличивают количество своих торговых объектов. Журналисты пишут на заказ статьи, тоже их за это не стоит, да, никак критиковать. Здесь основная сила, которая должна соблюдать некий баланс между населением, предпринимателями и представителями предпринимателей, это, естественно, представители государственной власти. И они в первую очередь должны оберегать интересы, здоровья и жизнь нашего населения. Поэтому я думаю, что для нас самое главное здесь – это не понять, кто прав, кто не прав, а понять на самом деле, как развиваются события и где вот та золотая середина, та истина, которую нам стоит придерживаться, для того, чтобы впоследствии принимать правильные, адекватные и объективные решения. Значит, я не соглашусь с той статистикой, которую показала Министерство предпринимательства. Это статистика Росалкогольрегулирования, которую мы запросили в прошлом году. И до 1 января 2018 года у нас весь оборот алкогольной продукции учитывался по декларациям. ЕГАИС начал официально работать, и декларации были отменены только с 1 января 2018 года. И на этом графике мы прекрасно видим, что с 2015 года начало падение объема продаж, розничной продажи алкогольной продукции. Еще говорю, это официальная статистика Росалкогольрегулирования. Если нужно, я ее предоставлю. А с 2018 года уже начался подъем. И это данные по ЕГАИС. И вот тут объективный вопрос, с чем было связано именно в 2018 году подъем продажи алкогольной продукции, с чем он связан. Также и как и у нас с 2019 года начался подъем количества торговых объектов. Если мы вернемся к предыдущему слайду, то я хочу здесь сказать, что в 2015 году написано 5 миллионов 200 дал, это 52 миллиона литров. Если мы берем 2017 год, это 44 миллиона литров оборота алкогольной продукции. 2018 это почти 43 миллиона литров, а 2019 это 46. У нас с 2018 по 2019 года увеличился объем продаж на 12 миллионов литров. С 2018 года по 2019 до этого вы видите по графику, что шло интенсивное падение по прямое снисходящее. Также у нас происходило, то есть тут
честно говоря, мы под сомнение ставим вот все выводы о том, что и здесь не видно, где здесь все эти запреты, все эти ограничительные меры, все эти законы, которые были приняты, где по ним здесь можно понять, что они неэффективно сработали. Может быть, причина в другом. У нас, например, с 2019 года уже перестала работать антиалкогольная программа, она была свернута. И сейчас принимается новая программа, она еще не работает. Ее только готовят принимать. С 2019 года у нас не работает, практически нет органа, который занимается просвещением и каким-то, можно так сказать, лоббированием интересов населения именно по алкогольной тематике. У нас нет такого органа. Если мы говорим, кто у нас, Минздрав, Минспорт, Минмол, так непонятно вообще, у кого такие есть полномочия, кто конкретно должен отвечать за эту работу. И если мы возвращаемся именно к нашим государственным деятелям, от которых зависит во многом принятие сейчас объективного и адекватного решения, то очень много говорят об оценке регулирующего воздействия. Но, насколько я знаю, что во многих регионах, с которыми мы тоже на площадке выступаем, у них есть замечательные, они стали принимать тоже поправки. Они, кроме того, что принимают, в отношении закона его проверяют на оценку регулирующего воздействия, который в основном проводится в отношении предпринимателей, у них еще есть некие критерии, которые оцениваются законом с точки зрения здоровья и сбережения. То есть это для нас очень тоже важно. И сейчас, вот в сегодняшнем дне, когда идет нацпроект демографии, и для нас очень важно продолжительность жизни, особенно мужчин, я думаю, для нас это более чем важно. Я думаю, что, например, Вологодская область, они принимают такие критерии. Кроме этого, они выставляют KPI для глав районов по тоже здоровьесберегающим показателям. Потому что на сегодняшний день, на самом деле, мы находимся в очень серьезной и страшной ситуации демографической. Мы просто идем к точке невозврата, из которой будет потом уже сложно вернуться. И поэтому вот здесь встает вопрос, то есть когда принимались антиалкогольные меры, количество объектов уменьшилось, а почему-то с 2019 года пошел резкий рост. Это статистика самого Министерства предпринимательства. Для чего вообще нам нужно это, да? То есть многие там говорят о том, что, это выбор каждого. Мы не можем ограничивать конституционные права человека. На сегодняшний день, как вот действительно показывали, у нас страшная ситуация. Вот здесь просто нас смотрят не только наши республиканские эксперты, смотрят всероссийские эксперты, которые по 17 по 19 года отправляют мне статистику о том, что у нас продолжительность жизни увеличилась на 2 года. Такого нет нигде в ДФО. У нас ДФО самая проблемная территория именно с продолжительностью жизни. Самая проблемная в России. И мы на этом фоне смотримся очень хорошо. Так в чем же дело? Я говорю, для нас не важно, чтобы кто-то пил, кто-то не пил. Это выбор каждого человека лично. Кто-то хочет пить этиловый спирт, кто-то не хочет, сознательно выбрал для себя трезвый образ жизни. Но у нас сегодня страшная ситуация. У нас сегодня такая продолжительность жизни у мужчин и такая смертность, которая может сравниться только с самыми отсталыми африканскими странами. Вот я смотрю каждый раз на мужчин, и для меня действительно это серьезная проблема, это отсутствие будущего нашей страны, потому что у нас мужчины в стране вымирают страшно. Нам даже не нужно войны горячей. И когда была в Сирии горячая война, смертность мужчин в горячей войне была соизмерима, как в России. Нам не нужны танки, нам не нужны пулеметы, наши мужчины и так подкашивают. 75% всех смертей мужчин в России – это алкоголь. Это реально алкоголь. Вот смотрите, мы можем много говорить о том, что может быть, почему-то по каким-то другим причинам у нас здесь все это случилось. Но мы тоже ездим на Чукотку, там тоже выступаем с семинарами перед заксобранием и перед госслужащими и так далее. Вот посмотрите на эту страшную статистику. Это сельская местность. У нас очень сильно ругают трезвые села. К чему они привели, эти трезвые села? В том числе и антиалкогольные ограничительные меры. В 90-х годах, если мы сравним Чукотку, у нас продолжительность мужчин в сельской местности была бы соизмерима. Почти 61 год.
А теперь давайте посмотрим 2018 год. Продолжительность жизни мужчин на Чукотке 46 лет. У нас 67 лет. Мы можем все угодно говорить, но на самом деле многие эксперты считают, и вот сейчас я говорю, просто параллельно переписываюсь с московскими экспертами, и они считают, что это те самые антиалкогольные меры, которые очень активно у нас просто не сводятся. На самом деле, если мы говорим о нелегальной торговле, то здесь необходимо отметить, что во всех регионах это большая и серьезная проблема. Даже там, где есть огромный этот люфт продажи алкогольной продукции, там она тоже цветет и пахнет. То, что касается Татарстана, мы все знаем, что у нас мусульманские республики, они все, у них у всех достаточно низкий уровень продажи и потребления. Это культурные, можно сказать, религиозные особенности. Сравнивать, я думаю, равняться надо, конечно, на их положительный опыт, но сравнивать именно культурные особенности, я думаю, все-таки не стоит. По поводу преступности, я даже не стала здесь ставить, честно говоря, график, потому что я просто уже понимала, что это для всех однозначно уже случившийся факт, что у нас преступность с 2017 года упала на 6% пьяная, потом на 8%, потом на 9%. И об этом уже говорилось везде, на самом деле активно очень писалось. Что еще? Я еще раз говорю, что для нашей страны смертность мужчин в трудоспособном возрасте – это страшная вещь. Это реально, друзья, это просто уже дальше некуда. И об этом говорят все демографы. Если мы не решим эту проблему, мы не вылезем из этого коллапса. А мы можем предложить России реально действующие меры по сохранению наших мужчин. Но не хочется смотреть на них, как на мамонтов. Вот я смотрю каждый раз, я просто этой проблемой занимаюсь, я понимаю, что вот это уже вымирающий вид. Я смотрю, даже несмотря, может быть, есть такие серьезные оппоненты, конкуренты, но я смотрю с такой нежностью любой, потому что их надо охранять. Вот реально, действительно охранять. Вот статистика, посмотрите, 2010 год, 60% у нас мужчин умирало в трудоспособном возрасте, 60%. Это тот ресурс, который должен развивать себя, свою семью, своих детей, нашу страну и республику. Это в республике Саха-Якутия. С 2010 года, если вы посмотрите, начался спад. Вот опять прям по косой начался серьезный и реальный спад. В 2019 году 45%. Это хороший показатель, за какие-то там 9 лет на 15% упал. И мы действительно можем этим гордиться. Мы можем гордиться, потому что это ведь тысячи жизней наших мужчин. Это благополучие тысячи семей наших в республике. Но мы можем еще это давать как некий опыт в другие регионы страны для того, чтобы там тоже эта проблема решалась, как серьезная и очень важная. Это, умерших, а вот продолжительность жизни мужчин. Тоже с 2010 года, посмотрите, идет по касательной вверх. Сразу продолжительность жизни мужчин в республике Саха-Якутия. Какие еще проблемы решались они? Упала заболеваемость алкоголизмом. У нас до сих пор, при том, что есть позитивные тенденции, у нас до сих пор в республике одна из самых высоких заболеваемостей алкоголизмом и алкогольными психозами. Но все равно идет позитивный спад. Мы всегда находились раньше в тройке, в пятерке регионов по доле преступлений, совершаемых в состоянии алкогольного опьянения. Сейчас мы уже в десятке. То есть это все равно, это плохо, это ужасно, но позитивный тренд есть, и надо его придерживаться. Мы провели, наверное, многие в курсе, мы провели опрос жителей города Якутска и пригорода. И задавались там вопросы как раз о том, как поддерживают. Я понимаю, конечно, еще раз благодарю организаторов, потому что мы встречались и обсудили о том, что мы готовы здесь взаимодействовать очень тесно в таком позитивном русле. Для нас не важно кого-то обвинить, вот эти плохие, вот эти хорошие. Это наша общая проблема, понимаете? И мы не знаем, что будем через 10 лет, в какой стране мы будем жить. И как вот эти земли будут, уже, наверное, будут в масштабах, уже более масштабных, потому что они более трудоспособные. Потому что, как правильно сказал Евгений Николаевич, у них и трудоспособность у представителей ближнего зарубежья выше, потому что они все-таки ведут трезвый образ жизни. Поэтому, я говорю, это наша общая задача решить ее конструктивно, объективно и адекватно, для того, чтобы мы могли что-то такое позитивное оставить. И вот, поддерживаете ли вы намерение мэра города Якутска сократить количество торговых точек?
78 однозначно поддерживают, 14, ну это почти 92% поддерживают полностью данную инициативу. В опросе приняло 2734 человека. Это очень хорошая выборка. Для нашего города считается достаточно такой весомой. Ну, здесь, конечно, наверное, потому что наши жители не знают всего этого законодательства. Вот, значит, 61% от километра и более. Ну, знаете, наверное, просто достала уже всех эта проблема. Она у всех на слуху, и она у всех на виду. И поэтому люди действительно уже, наверное, от какой-то безысходности уже просто вот рубят, они хотят. Просто действительно, мне в соцсетях много пишут, нужно все их за город отправлять, однозначно. Вот поэтому такие максимально масштабные, серьезные меры. Ну, а здесь по поводу, Виктор Николаевич, вашего предложения до 22 продлить, ну, жители города Якутска, ну, более чем 80% не поддерживают вашу инициативу, вот, поэтому поддерживают, но поддерживают 18. Вам есть на кого опереться. Да. И, значит, еще о двух показателях. Как вы считаете, при нынешней власти насколько эффективно проводится антиалкогольная политика? Ну, как я говорила, нет ни антиалкогольной пропаганды у нас, нету ни антиалкогольной программы, ну, ничего нет у нас на сегодняшний день, чтобы действовало в этом. Поэтому, да, получается более, там почти, ну, там 2% только данная политика проводится успешно и эффективно. Остальные все люди говорят о том, что либо совсем не проводится, либо поддерживается алкобизнес, либо очень слабо поддерживается. И на сегодняшний день у нас сложилась такая ситуация, на мой взгляд, патовая, потому что у нас экспертов в этой области нет, таких вот серьезных экспертов, которые могли бы провести экспертизу и нормативно-правовых актов с точки зрения именно здоровья и сбережения наших жителей. Очень часто экспертами у нас являются журналисты, да, которые, в принципе, вот, при всем уважении их таланта, их уровня профессионального, вырывают цифры из контекста, из динамики и, значит, показывают, ну, ту же самую, да, то, что там объем преступности. Вот мы находимся в пятерке. Действительно, мы находимся в пятерке, но когда-то мы находились в тройке лидеров по этому показателю или по уровню алкоголизации. Да, мы одни из самых худших показателей в России, но когда-то еще хуже был. Поэтому здесь нужно смотреть, конечно, в динамике. Поэтому мы создаем сейчас такой экспертный совет, куда мы приглашаем и практиков, и ученых. Это демографы, это и социологи, это и психологи, и педагоги там будут. Притом это будет не только наш республиканский уровень, это будет и всероссийский уровень. Я говорю, у нас настолько наш опыт интересен, потому что к нам обращаются и показывают, у вас за 2 года выросла продолжительность жизни, ожидаемая мужчин, за 1 год на 2 года. Это нонсенс, такого нигде нет по России. Поэтому они интересуются этим опытом. И они готовы быть независимыми экспертами по всем тем показателям, по всем тем средствам, которые у нас в Якутии происходят. Мы подготовим отчет, все источники предоставим, ну, официальные источники, чтобы могли предоставить в Общественную палату города, и в Общественную палату республики, и в ЛТУМ, и в госорганы, чтобы нам можно было над чем, что изучить, над чем подискутировать. Я надеюсь, что мы будем действительно конструктивно работать в этом направлении, чтобы решить создавшиеся проблемы. Есть негативы, над ними тоже нужно работать и находить выходы. Спасибо большое. Спасибо большое, Елена Карловна. Действительно, нужно переходить к более конструктивному диалогу. Я рада, что у нас сегодня он получается, по крайней мере, пока. Мы также вас приглашаем к работе над нашей резолюцией. И то, что вы сказали, на самом деле очень важно, что в 2019 году, в 2019 же, да, вы сказали, завершилась антиалкогольная политика, и на текущий момент нет какого-то четкого нормативно-правового акта, который бы регулировал эту сферу. Насколько я помню, у нас Министерство молодежи отвечает за здоровый образ жизни, у них есть даже соответствующие гранты, в том числе некоммерческим организациям, и трезвые села также у нас по этой линии получают дополнительную поддержку.
На самом деле тут нет, наверное, ни одного человека, который бы выступал против трезвых сел. Мы скорее говорим о том, что к этой проблеме нужно подходить с разных точек зрения. Вот я по роду своей службы очень много езжу на отчеты в районы, я вижу, что происходит у нас в селах. Когда мы просто на бумаге трезвые, а по факту мы далеко не в таком состоянии находимся, да, когда у нас везде есть тетя Люся, которая продает из-под полы, и в редких случаях она продает легальный алкоголь, это контрафакт, когда у нас дети погибают от спирта в селах, да, когда у нас люди умирают от антисептика, тоже в том числе в трезвых селах, это, конечно, страшно. И здесь абсолютно правильно говорить о том, что мы должны больше говорить именно о пропаганде здорового образа жизни. И здесь на самом деле многие предприниматели они очень активно участвуют в общественных инициативах, в том числе финансово. И здесь они могли бы вам стать надежной опорой и поддержкой. В том числе для того, чтобы приглашать очень серьезных экспертов, в том числе, чтобы мы собирались в следующий раз не обсудить с вами алкоголь, а обсудить, например, развитие инфраструктуры, в частности, увеличение количества велосипедных дорожек. Вот я недавно была в Татарстане, там, кстати, объем потребления гораздо выше, чем у нас, ограничений практически по продаже нет, и у них очень серьезное собственное производство. Но при этом у них очень активно люди занимаются спортом, у них прекрасная абсолютно инфраструктура, люди ездят на велосипедах, на самокатах, прекрасные парки, замечательное общественное пространство. Я там особо людей-то пьяных не видела. Там люди культурно отдыхают. Поэтому здесь мы должны, наверное, в следующий раз с вами собраться именно на такую площадку, чтобы поговорить о том, как сделать так, чтобы у нас в том же Гагаринском округе больше ходили в ДК имени Гагарина, в прекрасный совершенно центр. Я живу в авиапорту, поэтому я занимаюсь как раз вот йогой в ДК Гагарина, и я там молодежи практически не вижу. Огромный центр пустует, огромный центр. Но зато куча молодежи, которые сидят там на детских игровых площадках и пьют. Вот, наверное, об этом нужно говорить. Нужно перестать надевать на себя розовые очки и говорить о том, что мы сейчас перенесем алкомаркеты за город, у нас все пить перестанут. Конечно, нет. Конечно, нет. Поэтому мы здесь со своей стороны предлагаем даже в том числе создать какой-то, может быть, фонд, да, где бизнес-сообщество, в том числе присутствующие здесь предприниматели, которые очень активно, кстати, участвуют в различных общественных инициативах, они бы помогли и действительно кардинально бы поменяли цифры. Те цифры, которые вы показали на слайдах, они на самом деле воодушевляют, если у нас действительно, в том числе на селе, увеличилась продолжительность жизни у мужчин, это прекрасно, о женщинах тоже забывать не стоит. Я думаю, что нас надо беречь не меньше, чем мужчин, и о нашем самочувствии, о нашем культурно-досуговом отдыхе тоже нужно думать не меньше, чем о том, чем занимаются в свободное время мужчины. Поэтому хотелось бы в том числе призвать, я не против, чтобы мы берегли Евгения Николаевича и Виктора Николаевича, да, как наших мужчин, но про женщин, пожалуйста, тоже не забывайте. Вот я, Евгений Николаевич, вынуждена кататься на велосипеде на Вилюйском тракте, мимо свалки, до Кенкеме, а хотела бы делать это в более культурных местах. Поэтому думайте, пожалуйста, о нас тоже, о женщинах. У нас еще один депутат просит слова, Игорь Иннокентьевич Григорьев, который является руководителем комитета по предпринимательству в Ултумене. Я думаю, что никто не против, если мы дадим ему слово. И дальше мы перейдем уже к обсуждению с коллегами, которые присутствуют здесь в зале, тоже попросили слова. Игорь Иннокентьевич, пожалуйста. Здравствуйте, Ирина Сергеевна, здравствуйте, уважаемые участники дискуссионного клуба. Хочется сразу сказать, что немножко отвлеклись от темы, потому что тема дискуссии тут не предусматривает, условно говоря, велосипедных дорожек, хотя я понимаю, что это очень важная тема. И тоже по времени как-то определились, когда все депутаты разъехались по своим избирательным округам, началась избирательная кампания. Поэтому предлагаю следующее заседание перенести после 20 сентября, а никак не раньше, чтобы мы, условно говоря, не пиарились перед своими избирателями.
в частности, поддерживая наши партии в Госдуму. Так, ну вот, если говорить вообще о этой проблеме, то соблюдение временного режима и вот то, что Минпред затронул, мне кажется, что оно просто не соблюдается в регионах. И опять же, мы дискуссируем только про Якутск, мы про всю остальную республику как-то забыли. Теперь у меня вопрос, вот, который Тимурова задала, да, но мы понимаем, что Тагин-Дархан, мы там даже не можем ограничить у них реализацию в общепите, потому что это отдельно стоящее здание, это не жилое помещение. И у нас состоялась также площадка в рамках коронавируса в Илтумане, ну, в системе ВКС, и мы пришли к выводу, что надо сделать полный запрет реализации алкогольной продукции у нас при общепитии в общеквартирных домах. Потому что, ну, по аналогии с продажей алкоголя, мы же запретили, и то же самое мы предлагали сделать в рамках общепита именно в общеквартирных домах. Но у нас как раз встал вот этот закон о 156 законов, о 185 трезвых сел и поселений, скажем так. Мы решили его отложить на осень. И не забывайте, что у нас мы должны привести наш закон в соответствие с федеральным законом. У нас есть постановление Верховного суда, у нас есть предписание прокуратуры, которое мы обязаны исполнить. А в этом законе, то есть мы должны поставить ограничения, но только, опять же, в общеквартирных домах. Ну, по штрафам я, конечно, соглашусь, но вот по закону о рекламе там, или другим деятельностям, которые как бы предлагает правительство внести изменения в федеральные законы, но нам надо конкретно по какой пункт и как изменить. Мы сами же не можем как бы за вас это придумать полностью. То же касается нашего республиканского закона. Он всего-то 3 страницы у нас. И там всего-то надо, я так понимаю, 1 пункт изменить. Ну и как бы все. Спасибо. У меня все. Спасибо, Игорь Иннокентьевич. У нас, значит, записалось 4 человека. Девицкий Виктор у нас первый идет. Я вас попрошу уступить девушке Васильевой Сраглане Афанасьевне, депутату от Гагаринского округа. Да, Сраглана Афанасьевна, как удобнее, можете в этот микрофон. Все включено уже, да? Ага, добрый день, уважаемые участники дискуссионной площадки. Огромная благодарность организаторам за то, что меня сегодня пригласили на площадку. Тут у нас Гагаринский округ сегодня герой дня, да, везде звучит Гагаринский округ. Ну, действительно, мы, значит, 28 мая собирались на площадке ДК имени Гагарина с инициативной группой и активистами Гагаринского округа. Это мы, значит, я, депутат городской думы, главный врач городской больницы номер 2. Это депутаты Илтумен Марина Сергеевна Силкина, Данилов Иван Иванович, управа Гагаринского округа и актив. Мы очень хорошо обсудили эту проблему. Действительно, проблема большая. И эта проблема же не только Гагаринского округа. Это проблема в целом Якутска, это в целом республики. Это вообще глобальная проблема всей России, скажем, всего мира. На сегодняшний день у нас, помимо пандемии, значит, COVID-19, у нас сейчас идет эпидемия, именно эпидемия алкоголизации населения. И идет это вот, ну, не только, скажем, в Российской Федерации, но, в общем-то, в целом по миру идет. И идет рост хронических неинфекционных заболеваний. И сегодня мы много говорили о смертности, от прямой смертности от алкоголя, от тех заболеваний, которые относятся, да, как бы по причине алкоголизма, смертности. И там не только сердечно-сосудистые заболевания, не только, скажем, там это криминальная смертность, многие заболевания, но я не буду в подробности вдаваться, да, многие заболевания соматические, они тоже связаны с алкоголем. И просто страшно становится, что действительно Елена Карловна сказала по сверхсмертности мужчин, это действительно так, и
Вообще локомотивом всей смертности в России, увеличения смертности в России является именно алкоголизм. И эта тенденция, к сожалению, она никак не улучшается в лучшую сторону. И что я хотела сказать, что сегодня мы говорили по тем мероприятиям, которые могли бы нам, значит, улучшить эту ситуацию. Вообще во всем мире, да, все ориентируются на рекомендации Всемирной организации здравоохранения. Там четко даны рекомендации в области политики, направленные на борьбу с алкоголизмом. На первом месте стоит лидерство. Лидерство политиков, лидерство государства, власти муниципальной, там, республиканской, скажем, федеральной власти. На втором месте это, слышно меня, да, на втором месте это ограничение доступности. Мы сегодня много об этом говорили, и, возможно, Ирина Сергеевна, вот Виктор Николаевич, вы, когда Елена Карловна говорила о том, что население-то ратует за то, чтобы там 1 километр дальше перенести, это действительно во всем мире это работает. Возможно, мы придем к этому когда-то, потому что ограничение доступности – это и есть как раз такой механизм, который может ограничить. Если даже ограничение доступности не только там вот в километраже, да, ограничение доступности, например, продажи алкоголя в выходные дни, как в европейских странах сделано. У нас в России, например, есть официальная статистика, что в выходные дни смертность людей увеличится на 8-11%. Это за счет смертности мужчин. И мужчин вполне добропорядочных, не алкоголиков. Ну, возможно, вот мужчин, которые имеют работу, хорошую зарплату. Просто люди у нас не умеют пить. Да? Они не умеют пить, они напиваются, при этом у них есть какие-то хронические заболевания, и они, к сожалению, умирают. Поэтому вот ограничение доступности – это очень хороший способ как раз-то уменьшить, да, пагубное влияние алкоголизма. Так, по поводу, Виктор Николаевич сказал по квотированию, да, 42 точки. Это, конечно, уже просто уже некуда дальше двигаться. Хорошо, вот Евгений Николаевич очень четко свои предложения изложил. Я 2 руками за, и мы будем работать над этим, значит, проектом постановления вместе с депутатами Якутской городской думы, окружной администрации. Каждое предложение будет рассмотрено и на комиссиях, и на общественных слушаниях. По поводу квотирования. Это, видимо, надо, как бы уже изменения федеральные законы вводить, потому что то же самое, велосипед не надо изобретать, есть уже давным-давно апробированные методы во всем мире. В той же Норвегии, я статистику специально посмотрела, так, у них один магазин, один алкомаркет на 30 тысяч населения. А у нас на 26 тысяч Гагаринского округа, это с детьми вместе, 42 точки алкоголя. В Швеции на 23 тысячи один. На всю Норвегию 147 алкогольных магазинов. Сравните Норвегию с нашей республикой по численности населения. Сравните жизнь и продолжительность жизни в Норвегии и продолжительность жизни у нас в республике Саха-Якутия. Поэтому над этим нужно очень крепко задуматься, и мы все равно в любом, наверное, в будущем придем к этому. Потому что действительно есть как бы общемировая практика, и мы должны ориентироваться на это. И хотелось бы сказать, да, сегодня мы тоже говорили много о продолжительности жизни, и Елена Карловна говорила о том, что продолжительность жизни растет, но не забывайте про указ президента Российской Федерации. К 2024 году мы должны достичь ожидаемой продолжительности жизни 78 лет. Осталось 3 года. А к 30 году мы должны войти в клуб 80+. Делайте выводы. Спасибо. Спасибо большое, Светлана Афанасьевна. Насчет госмонополии, вы именно о ней сейчас говорили, когда припоминали Швецию, Норвегию. На федеральном уровне достаточно активно идет обсуждение. Мы тоже этот опыт изучали. Он действительно показывает себя как успешный. Но госмонополия, она должна быть принята на уровне страны. Поэтому, возможно, да, мы к этому когда-то тоже придем. А чтобы зайти в 80+, надо, конечно, очень серьезно поработать, в принципе, в целом над качеством жизни.
Да? Об этом тоже не стоит забывать. Коллеги, переходим к залу. Предприниматели, Виктор Анатольевич Девицкий, пожалуйста, вам слово к любому микрофону свободному. Здравствуйте, уважаемые участники совещания. Наверное, сеть больше-меньше Виктор Девицкий, да. Хотел бы, наверное, выступить не сколько от своей сети, а, наверное, представить себе ситуацию, что я как бы выступаю от всего алкогольного бизнеса. В каком смысле? Мы, наверное, Елена Карловна удивлена была большим количеством голосований и так далее. На самом деле это как раз мы голосовали. Это я чуть-чуть шучу, конечно. Да, почему? На самом деле. Хочу сказать очень просто. Если мы разговариваем об алкогольном бизнесе, я хочу сказать очень просто. Мы категорически против увеличения времени торговли. Нам это невыгодно. Кроме этого, есть вторая сторона, наши конкуренты, лже-кафе, бутлегеры, которые тоже против. Поэтому за вас мы голосуем. Это первое, ну, скажем так, чтобы как бы было понятно. Так же самое по поводу расстояния. Наверное, если я бы выступал бы от сети больше-меньше, наверное, я бы сказал бы, что я бы хотел бы еще больше открыться. Но я думаю, что это, наверное, голосовали остальные участники рынка, ну, в данном случае, которые не хотят, чтобы больше еще открылись. Поэтому, как бы, расстояние, конечно, они тоже поддерживают. Но на сегодняшний день, как бы, конечно, мы тоже уже выросли за 3 года с нуля. Почему мы так выросли? Потому что ограничения, скажем так, которые возникли, перестала быть конкуренцией, нам пришлось самим торговать. Поэтому, как бы что, любые инициативы, которые нужно делать, надо всегда думать, ну, наверное, ну, правильно и так далее. То есть, чему я хочу сказать? Алкогольный рынок – это все-таки рынок, да, как бы, соответственно, мы пытаемся выживать. Соответственно, увеличим расстояние 75, ну, вернее, ну, по любыми вариантами. То есть люди будут искать. Давайте так, откуда появились эти алкомаркеты? Мы же их ищем, роем, как можем. То есть мы ищем везде, где возможно и невозможно. Почему? Потому что в жилых домах нам нельзя, и где можно есть. А куда мы хотели открыться, везде уже есть старые игроки, которым по 25, и по 15 лет, и по 17. Поэтому какая ситуация? Поэтому, наверное, и возникло много, скажем, алкоточек, да? Но в любом случае с увеличением алкоточек, как мы видим, выручка выросла там на 8%, да, в деньгах и так далее. Но алкоголь подорожал на 15-20% на самом деле. То есть, грубо говоря, что? С точки зрения в деньгах, да. Соответственно, я думаю, что рентабельность содержания любого алкогольного магазина в связи с большой конкуренцией, она уменьшается. Что в моем понимании, теперь уже говорим как нормального человека, а не представителя алкогольного бизнеса, не представителя бутлегеров и не представителя чего. Единственный вариант реальный, к чему я хочу сказать, что, опять же, забыл еще повторить, увеличим расстояние. Соответственно, человек, который имеет кафе, то есть вот очень хорошо выступили по поводу хорики, да, по поводу кафе, ресторанов и так далее. То есть им тяжело сдвинуться с места. Тыгын-Дархану переехать куда-то, это нереально. Река, озеро, лес, да, как бы и так далее. Хорошие рестораны. Но лже-кафе не проблема. С этого места собрали холодильники, переехали в другое место, им лицензии получать не надо. Поэтому вы поставите места, и с этим самым вы просто, те, кто первый успел, тот и получил. Теперь я расскажу, например, историю Жатая. В Жатае на сегодняшний день в связи сделали то, что там сделали круговые моменты по поводу лицензии. На сегодняшний день стоит один лицензиат, если мы понимаем. То есть это торговый дом «Алмаз». Ситуация такая, что мы открыли там продуктовый магазин, но не особо выгодно работать. Соответственно, мы ищем, найдем вариант, ну, в смысле найти место среди этих кругов, где открыть или построить магазин. Мы это сделаем. Если нет, нет. Но он один, это отсутствие конкуренции, он ставит какую цену хочет и так далее. И никто не говорит, что он продает дешево продукты, потому что он один, и все к нему идут. Поэтому нужно все делать как бы взвешенно и так далее. И самое главное, какая ситуация в этой ситуации. Про Норвегию. Я очень бы хотел бы жить в Норвегии и как раз командовать этими 160 магазинами или сколько по всей стране. И так бы хотел бы каждый бы из нас, правильно? Ну, грубо говоря. Поэтому вопрос такой, что мое понимание для того, что если мы действительно, как люди, хотим бороться с алкоголизацией или там, с количеством магазинов и так далее, мое мнение, что, наверное, самый правильный вариант увеличения времени. Не потому, что я представитель алкогольного бизнеса, и потому что я этого хочу. Верите, нет? Олег Игоревич, вот кто хочет увеличения. Я чуть-чуть хочу. Почему? Потому что у нас
грубо говоря, 25 своих продуктовых магазинов, то есть 25 точек у меня хочет этого. А остальные, судя по лицензиям, что-то побольше, чем 25, соответственно, не хотят. Потому что содержание магазина будет очень невыгодным, и, соответственно, нам придется их закрывать. Потому что, поэтому мы, наоборот, сторонники, опять же говорю, сделать 5,5 часов, 4. Почему? Потому что мы пробовали в прошлом году, и очень интересно и эффективно. Мы даже сторонники, я уже говорю не с точки зрения, как вот именно я говорю в общем, потому что бутлегеры довольны, ЛЖКФ довольны. Соответственно, а мы, в принципе, в прошлом году работали 4 часа. Виктор Николаевич, как бы правильно сказал, что, в принципе, по выручке не потеряли. Я бы сказал, но прошлый год пандемия была. То есть люди как бы все боялись ходить в магазинах и так далее. И поэтому здесь есть очень много. Статистика такая вещь, своеобразная. Поэтому мое мнение какое? Увеличение расстояния, и чем больше будет не расстояние, увеличение времени торговли, а именно легальный бизнес убьет вам, если вы хотите получать. Они, во-первых, сами себя сожрут, потому что они уменьшатся, потому что, поверьте мне, ждать человека одного в час, допустим, которые приходили за 6 часов, образно говоря, это как бы, наверное, невыгодно. И содержать 2 смены продавцов, больше людей, больше затрат и так далее. Поэтому вот мое мнение, увеличение времени торговли, то есть это будет конкуренция. По расстоянию, в любом случае, она должна быть грамотная с точки зрения того, чтобы не задеть именно легальных игроков, которые реально работают. Потому что в любом случае ЛЖКафе и любым бутлегерам им легче выжить в этой ситуации. Почему? Давайте я вам просто скажу, чтобы не было понимания, есть Москва, есть рынки, которые оптовые, и я вот буквально недавно был на рынке. Открыто продается водка по 70 рублей. То есть мы прекрасно знаем, что есть МРЦ 243. То есть это официальный рынок, на котором Фуд-Сити, все его прекрасно знают, на котором есть алкомаркет, который стоит. То есть милиция ходит, охрана ходит, все ходят. Потому что там, как говорится, есть кому платить, и все, на это закрываются глаза. Поэтому какая ситуация? 60 рублей бутылка водки без акциза, без ничего, который продукт легальный. Да, те люди, которые сюда завозят, которые бутлегеры, они покупают продукцию как и легальную в магазинах сами, но в этот же момент они ее привозят сами. Поэтому вложить 60, продать по 200 ночью, а еще лучше по 500, как говорится, и так далее. То есть, соответственно, вы даете все возможности зарабатывать не тем людям. И сейчас очень хорошо Евгений Николаевич сказал по поводу налогов и так далее. Чуть-чуть произошли изменения, и, соответственно, весь нелегальный бизнес налоги не платит. Это первое. Второе. С 1 января практически все алкосети перешли на НДС. То есть теперь уже, получается, налоги будут чуть-чуть другие. То есть мы в любом случае, люди, и мы подстраиваемся под законодательство. Поэтому... все, остальное уже выбор, как говорится, за вами. Все, спасибо. Да, спасибо, Виктор Анатольевич. Елена Карловна, вы видите, алкобизнес ваши союзники по времени. Поэтому прокомментируйте, пожалуйста, что вы думаете по этому поводу. Здесь очень приятно, что он, конечно, нас поддерживает, но я думаю, знаете, как, наверное, даже лучше, эффективнее было бы нам сделать. Вот буквально 2 года назад в Улан-Удэ мы проводили примерно такой же дискуссионный клуб. Знаете, там такое интересное предложение поступило. То есть понятно, что здесь затрагиваются интересы разных сторон. И чтобы не ущемлять, хотя нам нужно действительно к 2024 году увеличение продолжительности жизни, это одна из основных наших целей, но чтобы не так сильно ущемлять интересы предпринимателей алкобизнеса, там выступили с предложением, чтобы делать некую такую дорожную карту, где постепенно бы вводились бы ограничительные меры, но при этом предприниматели заранее, за несколько лет знали, к чему готовиться. Не так, чтобы как у нас был, это одна из серьезных проблем антиалкогольной политики 2015-2018 годов, когда на предпринимателей как сверху, обухом падали какие-то новые изменения в законодательство. Когда они будут знать, как диверсифицировать свое дело, бизнес свой, как менять, как его перестраивать, на что настраиваться. Я думаю, здесь мы максимально интересы всех сторон удовлетворим. Спасибо большое, Елена Карловна. Вы говорите о том, что нужен переходный период для всех, постепенно. Хорошо, мы это тоже зафиксируем. Наталья Василенко, Ассоциация гостеприимства. Пожалуйста, вам слово.
Добрый вечер уже. Большое спасибо, что пригласили на эту замечательную дискуссионную площадку. Я все-таки хочу, уважаемый Евгений Николаевич, Виктор Николаевич, обратить внимание на сферу общественного питания. Все-таки есть очень много тонкостей. И то предложение, которое вы, Евгений Николаевич, озвучили в начале нашей дискуссии об увеличении квадратных метров, мы все-таки хотим подойти и обратить на эту проблему очень острое внимание. Смотрите, во-первых, сфера общественного питания, да, вот рестораны, кафе, бары, да, все-таки мне кажется, то, что озвучил Максим Михайлович, нужно просто пройти сертификацию, то есть определение. Я же понимаю правильно, что в связи с тем, что площадь – это вот как раз борьба с так называемым лже-кафе, да, а любая точка общепита – это, безусловно, наличие определенного набора опций, так скажем, для нашего гостя-потребителя, такие как гардероб, туалет, кухня, определенный штат персонала, наличие посуды и так далее, что вполне доступно можно будет, ну, так скажем, классифицировать. И мы в свое время тоже принимали участие и говорили о том, что можно ведь подготовить экспертов, которые будут эту классификацию быстро, оперативно выдавать. Потому как у нас уже были вот в рамках общественной работы прецеденты, когда мы как эксперты писали заключение, что это лже-кафе, а суды их к вниманию не принимали, поскольку у нас нет каких-то полномочий выдавать подобные заключения. Это первый момент. Потом общепиту пришлось не так уж и сладко, да, вот в этот пандемийные года, так скажем уже, да, и это просто убьет уже оставшиеся, причем, подчеркиваю, нормальные, цивилизованные, красивые рестораны, куда не стыдно и самим сходить, и гостей города привезти. И опять-таки даст большой толчок для развития вот этих так называемых лже-кафе. Поэтому увеличение площади – это не выход, а выход как раз-таки подтвердить точки общепита, да, ну, свою классификацию, то есть соответствие тому или иному, да, типу. Это первый момент. Второй момент. Очень обидно и жалко, да, что все-таки вот подоплека вот всего этого, да, что все-таки распитие алкогольных напитков – это самый доступный, да, вид досуга. Да? Вот получается, если вот так вот вывод какой-то определенный сделать, все-таки, наверное, нам всем нужно задуматься, да, о том, что все-таки наши жители, горожане в какой-то степени живут в очень некомфортных условиях, да, и нам надо максимально всем сосредоточиться на том, чтобы создать. Вот мы в сфере общепита должны максимально комфортный досуг предоставлять, вкусно кормить, подчивать, как мы говорим, да, развлекать гостей, да, вы как органы власти, да, то есть обеспечивать комфортные условия проживания наших горожан. И мне кажется, когда вот эту проблему мы начнем все вместе дружно решать, как-то проблема алкоголизма, она немножко пойдет по снеспадающей. И вот я еще хочу третий момент сказать, вот не дай бог будет, я просто мама-спортсмен, у меня сын занимался, подросток, и вот когда эти все ограничительные меры ввели, да, то есть подросткам просто запретили, они перестали заниматься плаванием там, и так далее, да. И не у всех, к сожалению, в нашей республике есть возможность отправить детей тренироваться вне региона. И это печально, то есть я думаю, что вот эта вот подростковая так называемая вот эта вот преступность, там, распитие, о чем Ирина Сергеевна говорила, это тоже повлияло. То есть нельзя вот так бездумно закрывать. Вот у меня, допустим, это кончилось печально, сын закончил свою спортивную карьеру, потому что год без воды, это очень тяжело, да. Ну вот это опять-таки вот в сферу того, что вот нужно на подростков вот обращать внимание, потому что, ну вот, как это дальше будет развиваться, никто не знает. Вот у меня все. Да, спасибо большое, очень важно, на самом деле, замечание, думаю, все с вами согласятся. СМИ Виталий Валерьевич Обедин, он же председатель Координационного совета по предпринимательству города Якутска. Здравствуйте, включен, да? Добрый день. Знаете, коллеги, я занимаюсь этим вопросом довольно долго, и вот что интересно было, вот до 2018 года, даже до 2019 года на всех вот подобных дискуссионных площадках, когда обсуждалась проблема алкоголизма, все упорно доказывали, что становится лучше. Сейчас я вот сижу и глаза, ушам своим не слышу, потому что все рассказывают, ну, кроме госпожи Колесниковой, что стало хуже. К сожалению, у нас есть большая проблема в том, что статистика и факты подгоняются под нужные результаты. Вот стал вопрос об необходимости изменения законодательства, значит, будем доказывать, что хуже. Не было такого вопроса, доказывали, что становится лучше. Ссылки вот идут на то, что у нас там по преступности. Вот Виктор Николаевич не даст соврать. 7 апреля была сессия Елтумен, выступал с отчетом министр господин Прокопенко, и он там заявлял о том, что вот Якутия впервые с 2012 года, благодаря неукротимой нашей борьбе, вышла из
числа регионов, из десятки регионов с худшими показателями по пьяной преступности. В это же самое время у депутатов розданы материалы, информационная справка МВД лежит, там могу дословно процитировать, написано. Республика Саха-Якутия непрерывно продолжает входить в число 10 регионов Российской Федерации с наибольшим удельным весом преступлений, совершенных в алкогольном опьянении. То есть министр докладывает по своей бумажке одно, в информационной справке разным депутатам другое. И вот так постоянно. Вот слайд был о том, что Россия на 2-м месте по потреблению алкоголя. Россия, по данным ВОЗ, на 12-м месте по потреблению алкоголя. Впереди нас стоят благополучный Люксембург, Великобритания, Польша. Поэтому я не понимаю, почему обязательно надо выставлять нашу страну и наш регион таким оплотом алканавтов. На самом деле это же не так. Или вот здесь вот звучали упреки в адрес того, что у нас нет экспертов. Вот, к сожалению, Елена Карловна, вот вас я бы в качестве эксперта точно не взял. Потому что когда вы озвучиваете цифры, от которых волосы становятся дымом, например, о 400 тысячах умирающих россиян в год от алкоголя, я посмотрел данные Росстата за прошлый год 50 435, за 2019 год 42 427, за 2018 год вот было резкое повышение 48 786. Откуда вы берете эти цифры? Или там про ЕГАИС вы начинаете рассказывать, который с 2018 года начал работать. Так, к сведению, ЕГАИС с 2005 года работает. С 2012 года его подключили к розничной торговле. С 2016 года запрещено отгружать алкоголь дистрибьюторам без проводки через систему ЕГАИС. А с 2018 года начали только датаматрикс прикреплять к маркам. Поэтому, пожалуйста, вот, не внушайте вот вещи, которых нет. Ну, в общем, я отвлекся немножко. Собственно, о предложениях. Да? То, что законодательство надо менять, это факт, и факт бесспорный. Вот у нас Виктор Николаевич озвучивал, да, 3 главных достижения, которые, ну, вернее, какие он смог вспомнить преимущества от тех законов, которые мы приняли. Это то, что дети перестали, алкоголь стал недоступен для детей, то, что у нас появились трезвые села, и что там еще у нас было третье? Есть снижение. Ну, снижение мы видели, как такового его нет, он только в период ковида появилось снижение. А вот то, что детям недоступен, ну разве это так? Сейчас огромное количество фирм доставки. Можно не звоня, просто по WhatsApp заказывать, так не определить ни возраст, ничего, тебе привезут что надо и куда надо. Как раз алкоголь доступен стал детям, именно в силу того, что развилась система службы доставки. И то, что пьяные школьники регулярно попадаются, ну это факт. Потом, что касается трезвых сел, ну, к сожалению, вот Ирина Сергеевна правильно сказала, что на бумаге обозваться трезвым селом и быть таковым по факту, это не одно и то же. Вы же помните эту жуткую историю в селе Тамтор, где в прошлом году 9 человек отравились антисептиком. Тамтор – трезвое село. Люди, не имея возможности купить алкоголь, вот они покупают антисептик, сели его отмечать, 9 человек отравились, 7 умерло, потом, по-моему, тоже были смерти. Так, поэтому, да, законодательство надо менять. И в числе того, что можно сделать, ну, мы вот после того, как был бунт в Гагаринском округе против засилия алкомаркетов, мы в Координационном совете этот вопрос поднимали, ставили в повестку дня, потом собирали рабочую группу предпринимателей и представителей муниципалитета. И вот наше предложение было ввести ограничения там по расстояниям 180-185 метров. Мы, причем делали это с люфтом, знали, что обязательно под давлением общественности муниципалитет добавит еще максимально 20, получится 200. Ну, так оно и получилось. Да, это один из вариантов. Но, к сожалению, как вы уже слышали, он не решит проблему засилия алкомаркетов, которые есть сейчас. Вот все они останутся и будут работать. Более того, если мы на это пойдем, есть большая доля вероятности, что мы получим рост торговли в маленьких сараюшках, в гаражах и так далее. То есть будут возникать бутлегерские точки. Потому что, ну, крупный магазин ты уже не поставишь, там, а зато мелкий магазин там, в крохотной конуре, пивник запросто можно. Скорее всего, мы с этим столкнемся. Один из важных моментов, это я считаю, что надо вообще запретить официальным чиновникам употреблять в своей речи, в своих выступлениях лжекафе и ссылаться на лжекафе как на проблему. Почему? Ну, потому что такое лжекафе? То есть, если мы говорим лже, то есть мы говорим о торговой точке, которая априори нарушает законодательство. Если она нарушает законодательство, с ней необходимо разобраться.
Но по факту, если вы посмотрите, все эти так называемые лжекафе, это официально зарегистрированные предприниматели, у них там стоят, они все ИПшники, у них стоят торговый аппарат, они реализуют только пиво, которое является подакцизным, но не лицензированным товаром. И некоторые даже соблюдают суточный режим. Но если это индивидуальный предприниматель, почему с ним нельзя поступать так, как у нас поступают со всеми другими предпринимателями? Почему нельзя им устроить тотальный кошмар, через который проходит законопослушный легальный бизнес? Почему к пивной точке, да, которая обзывается лжекафе, почему к ней не приходит бесконечная административная комиссия, почему туда не приходит РПН, почему у них не проверяют запас перчаток, чтобы был недельный, масок, наличие журнала температурного режима, разметку на полах, все, что требуют в кафе и официальных магазинах, почему все это не применяется к этим пивникам? У нас лжекафе стало синонимом торговая точка, которую нельзя трогать. Роспотребнадзор приглашаем на заседание Координационного совета, спрашиваем, почему вы не работаете с этими лжекафе? Он говорит, у нас нет полномочий. Как это у вас нет полномочий? Они такие же, зарегистрированные ИП. Идите проверяйте. Миллион всего можно, там же жуткая антисанитария. У меня на СМЕ я почти не чувствую запахов, но, даже я в этих пивниках чувствую эту ужасающую вонь. Там под прилавком рукой проведи, и ее потом кран с холодной водой испугается. Поэтому есть межведомственная комиссия по предпринимательству, по нелегальному предпринимательству при главе города Якутска. Я в свое время ее предлагал создать Александру Сергеевичу Николаеву, и суть я объяснял револьверным принципом. То есть, когда у какого-то чиновника он говорит, что у меня нет полномочий в отношении этого нелегала, подключается другой. То есть, нет полномочий у полицейского, подключается прокурор, нет у прокурора, подключается Роспотребнадзор, и так мы перебираем, как в револьверном барабане, всех, пока кто-нибудь не найдет точку давления и не задавит. В отношении легального бизнеса так поступать нельзя. Но если мы имеем дело с нарушителем, почему нет? В итоге МВК сегодня заседает только 4 раза в год и, в общем-то, занято обсуждением статистики. А вот можно было использовать? Потому что, знаете, где я этот принцип посмотрел, револьверного использования силовых контрольных органов против предпринимателей нелегальных? Я его посмотрел в 2012 году, когда было игры «Дети Азии», и когда ожидался, что к нам прилетит Путин на них, потому что игры «Дети Азии» совмещали с спартакиада или крупное мероприятие детское было. Ожидалось, что прилетит Путин, и надо было зачистить весь проспект и часть дороги до ипподрома от этих маленьких ларьков. И к ним по такому принципу приходили и просто не давали работать, выжимали, пока они сами не сдавались и не соглашались, чтобы их перевели на другие участки. То есть, когда надо задавить предпринимателя, у государства хватает и силы, и возможностей. А вот тут все, это лжекафе, и начинается импотенция всей надзорно-контрольной системы. Так не бывает. Поэтому если вся проблема в том, что кого-то можно назвать лжекафе, давайте их не будем, запретим их называть лжекафе. Это предприниматель, который допускает нарушения. Все, давайте с ним разбираться. В итоге принятия этих антиалкогольных мер, которые мы сейчас обсуждаем, выиграли только оптовики. Население не выиграло. И эти оптовики, они вполне могли бы памятник Егору Афанасьевичу Борисову из пивных бутылок отлить, из пивных банок. Виктор Анатольевич подтверждает как раз. Огромные прибыли. Вы видите, что выросло количество специализированных магазинов. В 2015 году на момент принятия этого закона было по всей республике меньше 25 алкоголев, которые занимались алкоголем. Около 25 их было. Сейчас у них больше 400 с лишним. Вот чего добились. У нас сейчас количество алкомаркетов в городе Якутске не намного, примерно на 40 единиц, уступает количеству НТО официальных, то есть ларьков. Начиналась алкогольная борьба с того, что мы хотели убрать пиво, которое продавалось в ларьках. Федералы это сделали без нас, но в итоге мы получили, что количество алкомаркетов сравнялось с количеством ларьков. Поэтому мое предложение, кроме того, что надо пересмотреть отношение к лжекафе, вообще кардинально, это не должно быть индульгенцией. Ах, лжекафе, мы ничего не можем. Я все-таки предлагаю, вот здесь выступала депутат, она говорила про Норвегию. Я хочу немножечко поправить, там не 100 с лишним магазинов, более 4,5 тысяч. Это так называемая государственная монополия Винопалет. Но в этих магазинах продается, и они действительно закрываются на воскресенье, в этих магазинах продается крепкий алкоголь. Слабый алкоголь, пиво, разрешен во всех продовольственных магазинах, в том числе разрешен на АЗС и разрешен даже в киосках. Делается это для того, чтобы люди замещали крепкий алкоголь слабоградусно. Вот так это работает норвежская система, про которую говорят. Единственное там ограничение есть, что после 18:00 пиво тоже перестает продаваться.
Вот я предлагаю, ну, давайте мы попробуем вот эту систему использовать. Я уже давно, уже неоднократно предлагаю. Давайте мы действительно введем жесткие ограничения именно для алкомаркетов, то есть для магазинов, которые реализуют крепкую алкогольную продукцию со всем спектром, с линейкой. И вернем тоже слабоградусный алкоголь, ну хотя бы одно пиво в магазины. Чего мы добьемся? Вот сейчас трезвенники там начнут костер разжигать, чтобы мое чучело спалить. Я поясню, в чем логика такого решения. Ну, во-первых, вот, когда начали действовать эти антиалкогольные ограничения, единственный аргумент, который я постоянно слышал от депутатов, там, от господина Еремеева, сейчас спикером ставшего, и прочих, главное, что молодежь перестала, дети перестали, входя в магазины, видеть этот алкоголь. Ну хорошо, если мы вот представим, что мы вернем пиво в магазины, давайте его продавать так же, как продаются сигареты, по каталогам, с закрытыми витринами. То есть, чтобы его выносили в пакете. Ты по каталогу показал, тебе его в пакете вынесли, отдали в руки. Никакие дети не увидят. То есть этот вопрос решается очень просто. Что мы получим как результат? Во-первых, мы сразу же убьем лжекафе и бутлегеров, потому что сегодня они живут как раз вот за счет этого, за счет реализации пива, потому что пиво не под лицензируемый продукт, и они его могут спокойно продавать после 20:00, маскируясь под объект общепита. Логика в них отпадет. Уже сейчас, кстати, бутлегеров стало гораздо меньше, и представители МВД, вы же помните, на Координационном совете приходили, и представители МВД говорили, что бутлегеров победили не мы, бутлегеров победили именно лжекафе. Спрос рождает предложение. Вот лжекафе – это ответ на, в общем-то, спрос, который есть у горожан. Если мы вот поступим вот по скандинавскую формулу используем, бутлегеры и лжекафе отомрут сами собой. Что дальше? Мы изъимем значительную часть финансов, потому что объем пива гораздо больше, чем объем крепкого алкоголя продаваемый, у так называемых алкогольных баронов. У нас сегодня есть 8-9 оптовиков, которые всю торговлю зажали в руках, и расширение алкомаркетов – это расширение их бизнеса. Это они свои империи все строят. Почему они это делают? Потому что они могут себе это позволить. Они могут постоянно себе агрессивно расширяться. У них огромные выручки, у них огромные финансовые средства. Есть возможность, они выкупают, вот как этот Можайские торговые ряды, можно выкупить 3 магазина и влупить свой один. Мы за счет того, что подорвем их монополию, мы лишим их огромных оборотных средств, которые сегодня идут в первую очередь на расширение своего бизнеса. Это в интересах общества. Так прекратится разрастание алкомаркетов. Далее. Мы поддержим так розничную торговлю. Почему? Потому что пиво – это высокомаржинальный товар. Сегодня средний чек неуклонно падает. Пока нам рассказывают там о великих успехах, которые мы добились, процветанию, к которому мы идем, самое яркое доказательство того, что благосостояние граждан не растет, это падение среднего чека по магазину. По всем магазинам средний чек проседает. В результате предприниматели вынуждены сокращать ассортиментный перечень. Ну, просто потому, что не хватает денег на то, чтобы его поддерживать. Вот пиво это было как высокомаржинальный товар. И раньше прибыль от алкоголя, да, это зло, но она размазывалась по всем предпринимателям. И многие его тратили на улучшение качества обслуживания, на дополнительное привлечение персонала, на покупку нового оборудования, на расширение ассортиментного перечня. Сегодня это почти все деньги сосредоточены в руках так называемых алкогольных баронов, и они их используют для расширения своих империй. Я предлагаю поддержать одновременно торговлю и, в общем, вернуть в оборот высокомаржинальный товар. Ну и это соответствует далее концепции, про которую Виктор Николаевич говорил, концепции антиалкогольной борьбы, подписанной в свое время еще Владимиром Владимировичем Путиным. Она, правда, истекла, но будет продлеваться все равно. Там один из главных и основных пунктов – это замещение. Замещение потребления крепкого алкоголя слабоградусным. Потому что за те же деньги, за которые покупается одна бутылка пива, покупается одна бутылка водки, можно купить там 2,5 пива, а и так ты не уделаешься с пива. То есть потребность в алкоголе ты удовлетворил, нажраться до свинячьего визга не смог. Такой принцип работает во всех скандинавских странах. Норвегия, Швеция. Почему мы его не используем? Вот тут ссылаться на Норвегию можем, а попробовать так не можем. Поэтому, в общем, вот мое предложение. Спасибо. Спасибо большое, Виталий Валерьевич. На самом деле мы достаточно много уже в резолюцию дополнительных пунктов для обсуждения включили. У нас также присутствует представитель Госпрабового департамента Алтумен, юрист.
Владислав Юрьевич Конечников, который, ну, наверное, нас может как-то поправить здесь, мы Да. где-то были неправы, и прокомментировать, правильные ли были замечания с точки зрения норм права. Так, уважаемые участники дискуссионной площадки. Я попрошу микрофон Да. помощников Да. опустить, чтобы видно Так, было, слышно было. я хотел бы обратить внимание, вот если говорить сухим юридическим языком, есть часть 4, часть 4.1 статьи 16, 171 ФЗ, где говорится четко, субъекты Российской Федерации вправе устанавливать законом субъекта Российской Федерации дополнительные ограничения розничной продажи при оказании услуг общественного питания в объектах общественного питания, расположенных, подчеркиваю, в многоквартирных домах или на прилегающих к ним территориях, в скобках, в части увеличения размера площади зала обслуживания посетителей в объектах общественного питания, запятая, в том числе мы можем установить полный запрет на розничную продажу алкогольной продукции при оказании услуг общественного питания в объектах общественного питания, расположенных в многоквартирных домах, подчеркиваю, ни Тыгын-Дархан, ни река, озеро, лес там вообще не относятся, или прилегающих к ним территориях. Получается, здесь тоже не надо передергивать, здесь именно насчет многоквартирных домах говорится. Потом еще один момент я хотел бы обратить внимание. Есть пункт 9 той же статьи 16. Органы государственной власти субъекта Российской Федерации вправе устанавливать дополнительные ограничения времени, условий, мест розничной продажи алкогольной продукции, за исключением розничной продажи алкогольной продукции при оказании услуг общественного питания, если иное не установлено настоящей статьей. В том числе полный запрет мы можем установить на розничную продажу алкогольной продукции, за исключением розничной продажи алкогольной продукции при оказании услуг общественного питания, если иное не установлено настоящей статьей. То есть мы вообще можем в субъекте установить полный запрет на продажу, за исключением общественного питания, услуг общественного питания. Поэтому здесь тоже не надо, вот этот момент тоже надо учитывать. Конечно, вот здесь предложения были озвучены, и их надо здесь действительно, вот особенно вот было предложение мэрии по 75, это тоже все соответствует федеральному законодательству. Они имеют право вот, тоже вот этот момент 75 квадратных метров, здесь ограничений нету. Также и по расстояниям тоже отдельно вышло постановление, вот уважаемый Виктор Николаевич Федоров тоже обозначил, там идет тоже через общественные публичные слушания. И вот, если мэрия установит, она может установить любое расстояние, подчеркиваю, любое, согласно этому постановлению и 171 ФЗ. И здесь не будет противоречия федеральному законодательству. Поэтому здесь давайте будем все в рамках закона. И здесь не надо вот говорить, что вот именно в многоквартирных домах общественного питания касается. Вот. Все. Я вот хотел бы на этом заострить внимание. Да, я так понимаю, что это было в адрес ассоциации гостеприимства, да, но насколько я понимаю, что коллеги это все и так прекрасно знают, да, они владеют этой Обратите ситуацией. внимание. Да, ну да, мы это отметим обязательно. У нас еще по ВКС через Zoom, насколько я помню, Матвей Иванович Лыткин хотел даже подключиться. Подключите, пожалуйста, микрофон Матвею Ивановичу Лыткину в Zoom. Да, и регламент, пожалуйста, соблюдаем. Мы уже за него вышли более чем на полчаса, поэтому, Матвей Иванович, пожалуйста, очень коротко. Вам слово, если вы здесь с нами. На экране что-то я его не вижу. Матвей Иванович, вот. Матвей Иванович просит включить микрофон модератора. Прошу Матвею Ивановичу Лыткину включить микрофон. Видимо, технически не получается что-то, но если будут какие-то дополнения от... Алло. Да, Матвей Иванович, мы вас слышим, пожалуйста. Да, я вот терпел. Надо уходить. Вы к нам вот идете? Давайте, вот я подключился, думал, уже очно буду принимать участие. Значит, интересный разговор. Действительно, вот Евгений Николаевич ставит как новый руководитель вопросы правильно. Мы должны понимать, что
население сейчас уже ушлое. Просто так обвести вокруг да около не получится, да. Сейчас вот через интернет сети, через WhatsApp сети, все это слышно и видно, как увеличивается торговля, как люди спиваются там. Ну, это даже без статистики. Поэтому я хотел бы тут обратить ваше внимание. Ну, интересно смотреть, и Всемирная организация здравоохранения алкоголь в свое время признал наркотиком. И представляете, мы сейчас обсуждаем, как распространить наркотик. Вот это очень интересно, мы ломаем голову. Но, к сожалению, вот такова ситуация сегодня, поэтому приходится с этим смириться, действовать согласно обстановке. Я как руководитель антиалкогольной, антиалкоголь регулирования некоторое время, вот об этом сегодня говорили, увидел, убедился, что можно спасать людей. Можно спасать. И мировая практика об этом говорит, что самый эффективный метод – это, с одной стороны, ограничение, с другой стороны, это агитация и пропаганда. Вот то, что агитация и пропаганда, хотя бы не на 100%, но немножко получилось, мы сегодня вот эти плоды пожинаем. Население просыпается. В следующий момент я хотел бы обратить внимание, дорогие друзья, вся наука о генетике и так далее изучили, и северные народы, и говорят, что алкоголь очень пагубно влияет на северные народы. Вот что мы имеем в виду. Вот почему нам надо очень серьезно взяться за это дело и не играть с этим. Вот. Давайте сегодня какая ситуация. В городе Якутске 30 тренажерных залов, 300, более 300 алкомаркетов, алкомагазинов. Как мы будем оздоравливать? Мы же имеем в виду 10 лет здоровья, объявил Айсен Сергеевич. Здоровье. Вот давайте зададим себе каждый вопрос. Какие мы патриоты? Какие мы, скажем, хранители народа? То, что бутлегеры и так далее, они все берут там же, в этих же магазинах. С этим вопросом я очень много работал, сталкивался. Поэтому это вопросы, такие мелкие, можно сказать, проходящие. Что я предлагаю? То, что много мне приходилось иметь дело с самими алкоторговцами, они все говорят, если я перестану продавать, то на место меня придет кто-то другой, и он будет продавать. Вот это человека коробит. Вот эта несправедливость, кто-то в центре продает, а кто-то там продает, вот им это не нравится. Поэтому я думаю, что, Евгений Николаевич, вот за вашей спиной 80% населения, которые поддерживают трезвость. Это время придет. Придет это время. И я думаю, что сейчас нужны очень серьезные, обдуманные шаги. То, что вот скандинавские страны, товарищ Обедин очень правильно подметил, там хорошая политика. Алкоголь, продажа за городом. Вот надо выделить место и всем дать равные условия. Все предприниматели согласятся. В одинаковых условиях пусть работают. И сами, кто торгует, они все говорят, хоть как запрещайте, они найдут и придут, будут покупать. Вот, пожалуйста. И трезвенники будут довольны, что доступность убрали с города Якутска. И кто торгует, все в равных условиях. Вот этот вопрос возьмите, пожалуйста, на заметку. Изучить надо. Вот, потому что все остальные, прямой путь, по пешеходному пути, это все, как говорится, это неэффективно. Вот мое пожелание Министерству предпринимательства, иметь в виду, что это мы имеем дело с наркотиком. Хоть как крути, да, хоть как крути. Тем более сейчас в условиях пандемии. Поэтому
Желаю удачи всем. Виктор Николаевич очень хорошее предложение сделал, Виктор Николаевич, что округа сами должны решить, сколько магазинов должно быть. Вот это я тоже поддерживаю. Спасибо. Спасибо большое, Матвей Иванович. Как наш бывший коллега прекрасно понимает, что мы действуем в рамках законов, Минпред повлиять на количество лицензий не может. За отказ в лицензии административка будет обращена уже на моих сотрудников, поэтому они работают как раз по тем нормам, которые устанавливает муниципалитет и депутаты, в том числе и Утумена. Поэтому нам как раз и сегодня и предстоит решить, мы поддерживаем предложение Евгения Николаевича или нет. Но, насколько я понимаю, бизнес в части торговли не против расстояния. Я таких категоричных протестов, Ирина Владимировна, поправьте меня, по торговле не было же у вас, да, жестких? Да. По общепиту обращаю внимание, что все-таки есть риск потерять некоторые объекты общественного питания, если сильно увеличим расстояние. Все-таки предлагаем в рамках резолюции больше упор сделать на определение объекта общественного питания, на классификацию. Тогда мы с вами не 28 лже-кафе уберем, Евгений Николаевич, а практически все. То есть до 100%. Поэтому предложение наше все-таки пойти сразу дальше, да, и сократить кардинальное количество, простите, Виталий Валерьевич снова употребила термин ЖКФ, тех объектов общественного питания, которые на текущий момент не являются ресторанами, которые соблюдают Санпин, а по факту являются объектами торговли. И просит еще раз слово Елена Карловна. Елена Карловна, пожалуйста, буквально 2 минуты, хорошо? Да, спасибо, Ирина Сергеевна. Я хотела бы обратить внимание еще наших депутатов Утумен на закон, уже практически в котором расписано все, стратегии, основные принципы. И он 2003 года, но не рабочий, он практически не применяется. О профилактике злоупотребления алкогольной продукции в Республике Саха-Якутия. Там на 10 страницах практически методическая рекомендация, как все организовать работу в республике. Но этот замечательный закон, он так и не применяется. Здесь есть, кроме этого, такое понятие, как район напряженной алкогольной ситуации. И у нас есть такие районы в республике, которым нужна определенная работа. Кроме этого, здесь прописано, Виктор Николаевич, что правительство Республики Саха-Якутия ежегодно представляет Государственное собрание ЛТУМН Республики отчет о реализации настоящего закона. Значит, закон называется «О профилактике злоупотребления алкогольной продукции в Республике Саха-Якутия» от 25 декабря 2003 года, номер 109. Замечательный закон, я думаю, что его можно за основу взять для подготовки государственной программы, для того, чтобы правительство отчитывалось ежегодно о проделанной работе, потому что это серьезная проблема. Ну и я лишний раз убедилась, что журналисты у нас вытаскивают все равно цифры из контекста, из динамики, и хотелось бы надеяться, что газета «Якутский вечерник», когда мы туда отправим объективные данные, могут их действительно опубликовать. Очень хотелось бы надеяться, что все-таки там есть и тоже место адекватности и объективности. Спасибо. Да, спасибо, Елена Карловна. Но на самом деле я считаю, что мы с задачей справились. У нас впервые, наверное, дискуссионная площадка на такую злободневную тему прошла достаточно конструктивно. Давайте будем считать это хорошим заделом для будущего диалога. Мы еще раз подтвердили, что у нас у всех общие интересы, мы хотим улучшить качество жизни жителей республики и города Якутска. И поэтому, так как мы ее инициировали в связи с предложениями города, предложениями Евгения Николаевича, Евгений Николаевич, вам слово, тоже заключительно, буквально 2-3 минуты, и мы завершать будем. Спасибо за отличную площадку и возможность обсудить вопрос. Я все же скажу то, что мы
изучали различные варианты, в том числе и по спецификации того, что должно быть в них. Но прежде чем мы смотрели локально, где они находятся. И проблема вызывает придомовая территория и то, что они находятся в анклавах, где живут люди. То есть если говорить о том, что там, ну пусть весь перечень будет, но по факту заведение, которое работает, и я вещи буду называть своими именами, как лже-кафе, оно так и останется. Что касается индивидуальный предприниматель или общество с ограниченной ответственностью, сегодня рейдовые мероприятия по ним, согласование прокуратуры проходит. Равно как и для всех в правовом поле, это абсолютно процесс, который идет в ежедневном режиме. Вместе с тем мы предлагаем на корню сегодня задачу решить. Никто не пострадает, по сути дела, хуже жить не станет. Да? Ну вот если общепит не будет продавать алкоголь, он что, должен закрыться? В Москве есть куча кафе, которые не продают алкоголь, но являются сверхрентабельными. Гулливер, там какие-то детские заведения, Андерсон. От этого ничего такого не происходит. Поэтому здесь на полутонах играть не стоит. Наша точка зрения как окружной администрации, она остается в увеличении площади 75 квадратных метров и увеличении расстояния. Спасибо. Спасибо большое, Евгений Николаевич. Но над резолюцией мы будем работать, подчеркиваю, до середины следующей недели тем же составом, с представителями всех заинтересованных сфер деятельности. Коллеги, я думаю, что мы за неделю успеем же, да, это сделать. Никто не против, если мы недельный срок установим. Все участники, кто был с нами в Ютубе, в Зуме и здесь в зале, также могут внести предложения на адрес Минпреда. Мы их обязательно учтем, обсудим. И надеюсь, что в ближайшее время также доведем через СМИ до широких масс уже наше решение в форме утвержденной резолюции. Спасибо всем за внимание. Всем хорошего вечера. Всего доброго.